Shrestamanamapi Suchiputram Atra Surupam Rupam Tasagajamuripurim Maturim Gostuatim Radha Kundam Girivaram Ohradika Omarvasam Rapto Yasya Pratita Kripaya Sri Guru Tam Natosmi Gurave Gaurachandraya Radhikaya Tadale Krishnaya Krishna Bhaktaya Tad Bhaktaya Namo Anandalila Maya Vigrahaya Prema-vadya-vyacchavi-sundhraya Tasmai-maha-prema-rasapradaya Chaitanya-chandraya-namo-namaste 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 Bhakti-vena-raga-lakshay-chitta-vena Sundar Shikanda Shikam Smraha Sumurai Manohara Radhikara Sikamama Kripanidhe Supriya Chayana Kinkurim Kuru Tavaivasmi Tavaivasmi Najivami Tvayavina Iti Vigyaya Devitam Namam Charanantitam. First of all, I offer my Sastani Dandavat Puspaji, my heart like flowers thousands of times, at the lotus feet of my holy master, my supremely worshipable spiritual Gurudev, Asmadeva Paramarata Tama Guru Pada Padma, Aniptalila Pravishta Om Vishnu Pada Shtodara Satasvi, Rupanuga Acharya Varya Srila Bhakti Vedanta Narayana Goswami Maharaj. Прежде всего я предлагаю свою шаштангу отдавать Пушпанджали, свое сердце подобно цветам, тысячи и тысячи раз лотосных стоп моего достопочтенного духовного учителя Нитья Лилы Правишты Ом Вишнупада Штотара Шата Шри Рупануга Ачарья Варья Шрила Бхакти Веданта Нараяна Госвами Махараджа. Secondly, I offer my pranam thousands of times at the lotus feet of my Param Gurudev and to Srila Prabhupada and all of our Sri Rupanuga Gaudiya Guru Parampara. Затем я предлагаю тысячи дандават пранам у лотосных стоп моего Param Gurudeva, Шрилы Прабхупады и всей лучезарной Шри Рупануги Гуру Парампары. And finally, I offer my pranam to all the seven lotus masters. В завершение, я кланяюсь всем вайшнавам и вайшнаве. Бхактикалпа Турбаса Крипаса Нинавлена Талапатинам Пабе Вайшнаве Бхагавана.
So we have discussed Guru Tattva in the life of Sri Gangamata Goswami. На примере Гангаматы Госвами мы услышали о принципах Гуру Таттвы. We have discussed Vedanta in the life of Srila Baladeva Dabhushan. Обсудили Веданту, слушая о жизни и деяниях Шрилы Баладева Видьябушана Прабху. Yesterday morning we discussed the Bhakti Tattva. Вчера утром мы обсуждали Бхакти Таттву. And in the evening we discussed Гора Таттва. А вечером вчера мы слушали о Гора Таттве. So now we're moving on to the subject of the prayojan, the goal of life. Сейчас мы переходим на тему прайоджана, цели жизни. That is praying tattva. Према таттва. Praying means love. Према — это любовь. But the praying, which is the aim and object of Gaudiya Vaishnavas, is not an emotion of this material world. Но та према, та духовная любовь, к которой стремятся все Гаудия Вайшнавы, это не является любовью мирской или любовью, с которой мы знакомы в нашем опыте этой жизни. Srila Rupa Goswami Pad has collected from various scriptures and also given his own definition inspired by Sri Chaitanya Mahaprabhu of praying and the symptoms of praying. Шрила Рупа Госвами Пад собрал из разных источников цитаты, описывающие прему, и сам, вдохновленный Шри Чайтанья Махапрабху, он тоже дал свое определение премы и описал разные эмоции, сопутствующие преме. So in Bhakti Rasamrita Sindhu, there Srila Rupa Goswami Pad has written, Samyam masranita swanto mamata tishayankitaha bhavasa eva sandakma budai prema nigadyate. The meaning is. В Бхакти Расамрита Синду Рупа Госвами Пад пишет следующее. Саантаха. Саантаха. That is антакаран. Антакаран. The internal sense, the chitta. То есть чита. It becomes самьян масранита. Completely melted. Полностью плавится. In other words, he is explained in the definition of bhav, ruchi bischita masrana krida. Also, bhav uchate. That bhav means when Vishuddha Sattva, Krishna Swarup Shakti, enters into the chitta and then causes the chitta to melt. В определении Бхакти Рупа Госвами Пад уже описал Шудда Сатва Вишешатмаш как Сварупа Шакти Кришны нисходит в сердце преданного, заполняет собой читу, и чита полностью плавится. Oh, from the stage of Aftanishta, Ruchi, Asakti, at that time, the vrittis of bhakti are reflected in the chitta. Уже на уровнях, которые следуют за нишкой, то есть Ruchi, Asakti, Вишудда Сатва уже влияет на читу, то есть вритти, самвит и ананда уже влияет на читу. But they don't mix. Но они еще остаются разными субстанциями, то есть они не соединяются в одно целое. Just like if you take the gandak and parad, that means sulfur, gandak and parad, mercury, and you try to mix them, but they still stay separate. То есть если взять сероводород и ртуть и пытаться соединить их, серу и ртуть, и соединить их, то они не будут соединяться. But if you keep rubbing, rubbing, rubbing for a long time, then suddenly they connect together and become one substance. Эта химическая реакция произойдет после долгого времени. Если будете продолжать смешивать, смешивать их друг друга, они сольются, соединятся. Giving up their previous nature, they become kajal. То есть изменят свою предыдущую природу и свойства и превратятся в kajal. So, in the same way, in the stage of sadhana, Swarup Shakti is coming into the heart, acting there, and sometimes going away and coming back, but not mixing. Аналогично происходит на уровне садханы, то есть Сварупа Шакти появляется, сближается с читой, здесь оказывает влияние, но не соединяется с ней, позже отступает, забирает свое влияние, потом снова возвращается, снова
отступает. So in the stage of bhav, the chitta becomes very soft and mixes with the Сваруп Шакти. Только на уровне бхавы уже читта размягчается в такой степени, просто плавится и соединяется полностью со Сварупа Шакти. But though the chitta has melted, it is not completely melted, it has not become totally like a liquid. То есть она уже стала чрезвычайно мягкой и податливой и стала плавиться, но еще не полностью жидкая. So from the stage of bhav to the stage of praying means now the heart becomes completely melted. Samyam masanita swanto. Вот это полное, что сердце становится полностью как жидким, как раз с уровня бхавы до уровня премы. Mamatati shankita. And the heart becomes characterized by mamata atishoy. И вот на этом уровне сердцу уже свойственна характеристика мамата дешой. Мамата means possessiveness. Мамата — это чувство обладания, чувство собственности, это мое. О, Кришна, you are mine. Кришна, ты мой. О, Радика, you are mine. Радика, ты моя. А дешой — excessive мамата. Чрезмерная мамата. Бхаваса ива сандратма. And the bhav becomes very, very condensed. Bhava становится очень сгущенной, so концентрированной. Srila Vishnu Thakura has described two symptoms of praying. That is Sandrananda Visheshatma. That is the ananda, the joy of this praying becomes Sandrananda. That means a very, very condensed joy. Srila Vishnu Chakravarti Thakura объяснил, что одно из свойств вот этой премы Сандрананда, что неописуемая ананда, то есть неописуемое состояние блаженства испытывается. And the other symptom, sweet Krishna Akarshini. Krishna himself becomes attracted to that devotee. Very greedy to taste his love. Второе свойство премы Шри Кришна Акаршини, что тогда, когда у преданного появляется в сердце према, то преданный, то эта према притягивает самого Кришну. So Buddhai prema nigadyate. Prema has been described in this way by Buddhai, the very learned person. То есть прему описывает таким образом Буддаи, очень разумные личности. So that is the definition from Bhaktirasamrita Sindhu 1.4.1. Это описание из Бхактирасамрита Синду 1.4.1. In the next verse, Rupa Goswami gives some support from the Narada Pancharatra. В следующем стихе Рупа Госвами уже цитирует из Нарада Панчаратры. Ананья мамата вишнау, мамата према сангата, бхакти ичутдей бишма пралад удава нарадай. Бишмадев, пралад марадж, удав, and Narad, they've all said that prema means ананья мамата вишнау. One-pointed possessiveness for your Ishtadev. То есть он уже говорит, что Бишмадев, Прахлад Махарадж, Нарада Муни и Удава говорят, что преме свойственно ананья мой мамата. Что Nothing is mine, only my Шамсундари. Что это неописуемая мамата, просто вот эта фиксация на Кришне, что Кришна мой, мне ничего больше не нужно, мне больше ничего не принадлежит, но Кришна принадлежит мне. Money is not mine. Деньги не мои. Russia is not mine. Россия Italy не моя. Is not mine. Италия не моя. Even my own head is not mine. Моя собственная голова не моя. I only have mineness for my beloved. То есть чувствую, что мне ничего принадлежит, у меня ничего нет в жизни. Кришна это мое все. For whatever is related to him, Vrindavan Dham, Giriraj, Govardhan, Jamuna Devi, Brinda Devi. И все, что связано с Кришной, это тоже все мое. Гирирадж, Ямуна Деви, Вриндаван там. In the Adi Purana also. В Адди Пуране. It is said some speciality of prema related to the Braja Gopis. Описывается особенность любви в связи с гопи. Премайва гопараманам камя ит ягамат пратам итюдавадио пейтан банжанти бхагават прия. The meaning is that the love of Braja Gopis has become famous in the Shastra
By the name of Kama. Любовь пастушек в Раджа Кришне прославилась в священных писаниях под именем Кама. But is it Kama? Кама это обычное значение. No, prema eva goparamanam. It is definitely prema, not Kama. Но это совершенно не Кама, это совершенно не страсть. Это чистая безупречная любовь. So Srila Krishna Kaviraj Goswami Pad, he said, Atmendriya priti vancha thare bale kam krishnendriya priti icha dhari prem nam. The desire to please your own senses is called kam lust, and the desire to please the senses of Krishna is called prem. Шрила Кришнадас Кавираджа Госвами объясняет, что желание насытить, удовлетворить собственные чувства называется вожделением, страстью, а желание удовлетворить чувства Шри Кришны – это чистая любовь, према. How do we know that Gopi's love is prema, not kam? Откуда мы знаем, что любовь Гопи – это према, а не страсть? Because ityudavadi opitan bhajanti bhagavat priya. Great maha bhagavat vaishnavas who are very dear to the Lord, bhagavat priya. Like Uddhav and others, they have also prayed to attain such purity of love. Мы знаем, что их любовь безупречна, потому что такие бхагават-прия личности, как Уддхава, такие возвышенные личности, очень близкие Господу, как Уддхав, тоже молились о том, чтобы обрести такую любовь к Кришне. Don't think that Uddhav wants to become, get a Gopi Bhav. Только не думайте, что Уддхава хочет обрести такую же любовь, как Гопи, романтическую. Он хочет оставаться в своем настроении, но хочет интенсивность их любви. But it's not possible. Но это недоступно ему. Асамо хочарано рейну душам ахамсям бриндаване кимами комал тау садинам. Я джоста джаму саджан айя патанца хитва бейджу мукунда падалим сутилеви мриккам. Uddhav prayed, it would be a matter of great fortune for me if in a future life I could become a little shrub or a bush, or a creeper in Vrindavan. So that when Braj Gopis in the madness of love are not going by the path, but running as the crow flies, straight through the forest, through the jungle, to whatever the sound of Krishna's flute is calling them, then I may attain the foot dust of Braj Gopis on my head. Uddhava молится, обращаясь к Браджа Гопи, он говорит, я посчитал бы для себя великой честью, великой удачей когда-нибудь в будущем родиться, как стебелек травы во Вриндаване, и расти где-нибудь в лесу в надежде, что когда гопи, движимые неудержимым желанием поскорее увидеть Кришну, будут бежать не дорогами, а напрямик через лес, как летит птица, прямым маршрутом, бежать на зов Кришны, и, может быть, и не коснуться меня своей стопой, и я обрету пылинку. In Brazil, there's a saying. Dayakshara kajane wale sabsebara pandithe. It means the greatest pandit is not one who knows all grammar, but one who knows only the 2.5 letters. Во Врадже есть такая поговорка, что ученый, лучший ученый это не тот, кто овладел всей грамматикой, а тот, кто знает 2.5 буквы. In Sanskrit, 2.5 letters. Pra is one letter. Pra это одна буква. The matra is considered half, and ma prem. Prema это 2.5 letters. 2.5 буквы слова состоит из 2.5 букв. So this is the supreme goal of life, prem. Это является наивысшей целью жизни, према. In Ujjvala Nilamani, Srila Rupa Goswami Pada said. Another explanation of prema. Ujjvala Nilamani Rupa Goswami дает еще одно определение премы. Sarvata dvangsa rahitam satyapi dvangsa karane yad bhava bandhanam you know sa prema parikirtita. The meaning is that sarvata dvangsa rahita, all the reasons for the loving relationship to be broken may be present, but that love is never broken. Он отдает определение, несмотря на все присутствующие условия и обстоятельства для разрушения любви, любовь продолжает жить. Example is given of the
Субхадра. Пример приводится Субхадра. Кришна sister. Это сестра Кришны. She knows that Krishna is God. Она знает, что Кришна это Господь. But her son Abhimanyu, he was killed in the battle of Kurukshetra. Но ее сын Абхиманью был зверски убит на битве на Курукшетре. So Krishna, he could have saved him or stopped it. Кришна мог предотвратить эту ситуацию, спасти Абхиманью. But he didn't. Но он не вмешался. So then, you might think Subhadra would be upset with him. То есть любая сестра, скорее всего, очень затаила величайшую обиду на своего брата, что, который, являясь Богом, не спас своего племянника. She has a cause for the love to be broken. То есть веская причина на то, чтобы перестать любить брата. But her love was not broken. Her love is increasing. Но любовь ее от этого слабее не стала, наоборот, стала еще сильнее. So you can consider in your own bhakti. Поэтому how conditional it is. Задумайтесь о своем бхакти, насколько условно оно. But prema has no conditions. Но према нет никаких условий. Just like Chandravali. Например, Чандравали. She always wants to meet with Krishna. Всегда хочет провести время с Кришной. And now and then, from time to time, she may meet with him for a short moment. Периодически ей так достается такое, перепадает немножко общение с Кришной. But most of the time, she gets cheated, and Krishna ends up in the kunja of Shrimati Radhika. Но большей частью как-то ее обманывают, и Кришна оказывается в кунжах с Радикой. She always has to play second fiddle, as they say. То есть как, ну, есть поговорка, не главный солист, а играет вторая партия, вторая скрипка. But does her love for Krishna diminish? Но от этого разве она любит Кришну меньше? Think a little. What is this? Размышляете вообще от према-татве? Actually, mind cannot catch it. Ум, конечно же, не может постичь прему. So, also, Radhika said, Aslishyava padaratam pinashtumam adarshanam mamahatam krodhva. Krishna can make me feel like the most fortunate woman in the whole universe by tightly embracing me, and also he gets very excited and he crushes me and it hurts. But he can do that, I don't mind. Радика говорит, Кришна может поступать со мной как хочет. Он может дать мне почувствовать себя самой счастливой девушкой во Вселенной, крепко сжав меня в объятиях и даже причиняя мне боль своей силой. Or he can break my heart. Или он может разбить мое сердце. Krishna left Vrindavan, went to Mathura, and then went to Dwarka. Кришна уехал из Вриндавана, перебрался в Матуру, потом в Двараку. After a long time, then he met with Radhika at Kurukshetra. Через долгое время он повстречался с Радикой на Курукшетре. And Radhika saw that he had married 16,108 princesses and had so many children. И Радика узнала, уже поняла, что к этому времени он женился на 16,108 принцессах. У него множество детей. So, although Radhika gave her life fully to Krishna's happiness, one, Krishna left. То есть Радика отдала себя полностью, пожертвовала всем ради Кришны. Первое, что он сделал, он бросил ее. That's one reason to break the relationship. Это уже веская причина, чтобы порвать эти отношения. Then secondly, there are 16,108 reasons, more reasons to break the relationship. Еще к этой одной уже 16,108 веских причин, чтобы порвать эти отношения. But yata tatha va vidadatu lambato. Radhika, whatever he likes, he can do. Радика говорит, пусть делает, что ему хочется. Матранатасту саеванапра. He is my prananas. He is the lord of my pran. All my vrittis. Он мое все. Он мой прананат. And no one else. Никто другой не заменит его. So how selfless and unconditional is praying. Насколько чистая и бескорыстная это любовь. So Chaitanya Mahaprabhu, he said, Prema Swabhava Jaha, Prema Sambandha, Say Mani Krishna Mora, Nahi Prema Ganda. One of the symptoms of praying is that when someone has a loving relationship with Krishna, then they think themselves that they don't have any love at all. И одна из особенностей, удивительных особенностей премы, что когда эта према живет в чем-то сердце, эта личность уверена или уверен, что никакой любви к Кришне у него или у нее нет. Шримати Радика said that
Praying is such a thing that if you stop to think about what praying is, then you don't have praying. Радик говорит, прямо это такая штука, что если остановиться и задуматься о том, что это, то значит у тебя нет. Because who has praying? It is a tatsuk suki bhav. My happiness is only in Krishna's happiness. Что тот, кто любит Кришну по-настоящему, считает, что личное счастье присутствует в счастье Кришны. So the mind is thinking at every moment, how can Krishna be happy? So if you stop to think what is praying, then you stop thinking how Krishna can be happy. Поэтому ум любящего всегда занят мыслями, как порадовать Кришну. Если вдруг он делает перерыв на то, чтобы подумать о том, что такое любовь, значит, не любишь Кришну по-настоящему. So these are the definitions. Это разные определения премы. But even hearing these definitions, one may not realize or understand. Но даже выслушав все эти определения, человек может не понять, что такое према. Because prema cannot be expressed directly. Прему невозможно выразить напрямую. Prema is always hidden. Према всегда скрыта. So our acharyas, they have manifested prema rasa in the form of their kavya, their poetry. И наши ачарьи проявили вот это према расу в форме своей поэзии. Because poetry, in poetry, love is expressed, but not directly. Потому что в поэзии можно выразить любовь, но косвенным образом. If someone tries to speak about love with the direct meaning of words, then this is niras, no ras. Потому что если напрямую буквальными словами говорить о любви, то это не будет расичным. Except under very exceptional circumstances, we'll come to that later. Ну, конечно же, есть исключения, такие обстоятельства, которые позволяют говорить о любви напрямую. So due to avahita bhav, that means the sanchari bhav of the praying causing one to hide one's feeling. Но так как авахита бхава, это санчари бхава, такая скрытость, она не позволяет любящему выразить любовь напрямую. So prema is expressed in the indirect way, paroksha bhav, that is called in the dhvani. Поэтому любовь всегда выражается в намеках, косвенным образом, не напрямую. Dhvani suggestion means if you take a bell and you hit the bell, when the hammer hits the bell, it makes a sound, bong. But then after that, there are waves called dhvani. То есть, если вы возьмете молоточек и ударите по гонгу, вот этот первый удар, а за ним идут эхо удары, отзывы, вот это дхвани. So the most excellent kavya of our acharyas doesn't have only one dhvani, but it has inside the dhvani, anudhvani, and inside the anudhvani, pratidhvani. То есть лучшая поэзия, кавья, поэзия наших госвами, она содержит в себе не только один вот этот отклик такой дхвани, а множество, много слоев, значит, скрытых смыслов в их поэзии присутствует. And so, not necessarily in the words themselves or their direct meanings, but in the the ringing of the dhvani, anudhvani and the pratidhvani, the acharyas relish То есть раса, вот этот истинный смысл кроется не в самих словах или не в предложениях, не в буквальном смысле, а в этих скрытых намеках и многослойных вот этих намеках. So in the 11th canto, в 11-й песне, Sri Krishna there he said, Paraksha vada rishayaha paraksham mama cha priyam. The great sages, they speak in indirect, with speech with indirect meanings. В 11-й песне Шримад Бхагаватам Кришна говорит, что великие мудрецы, они выражаются всякими намеками, скрытыми смыслами, косвенными, Paraksham косвенным способом. And this way of speaking indirectly is very dear to me, more dear to me. И Кришна говорит, я предпочитаю такой вид высказывания, общения, парокшаван. And also in the 4th canto, there Narad Muni tells the history of Puranjan Maharaj. И когда Нарада Муни рассказывает в 4-й песне историю Пуранджан Махараджа, and Narad Muni said, Yak Paroksha Priyo Devo Bhagavan Vishwabhavana. The Supreme Lord, Yat Paroksha Priya. He is that person for whom the indirect meanings are very dear. И он тоже так отзывается к Кришне, о Верховном Господе, говорит, что Верховный Господь дорожит вот этим скрытым смыслом.
So why are the indirect meanings very clear, very dear to the Lord? Почему Кришна так любит скрытый смысл Парабхагаван? So the example is given that when a new bride comes to the arena of the wedding. Считается, как когда невесту. On the wedding day. Юная невеста идет к месту свадьбы. Then her face is covered by a veil. Ее лицо скрыто вуалью. And what is the effect of this veil? И какое влияние оказывает эта вуаль? That the bridegroom is eagerness to see what is her face like is increasing more. Что жениху не терпится поближе рассмотреть ее, понять, как она выглядит на самом деле под вуалью. He cannot wait. Не терпится просто сдернуть эту вуаль, то есть очень интенсивное такое желание. Also, parokshavad makes one more conscious, more filled with wonder of the hidden meanings of the words. When you discover what is the dhwani, then it's adbhut, astonishing. То есть ему нравится вот это состояние, когда до вас доходит наконец-то смысл, то такое состояние эйфории, что о, я понял. Also, it is said that those things which are very dear, you should keep them hidden, like your japamala or your mantra or the name of your guru. Также считается то, что чем мы дорожим больше всего, надо скрывать от всех. То есть джапу малу, имя Гуру Дева, нашу мантру. Мы не бросаемся этим. Мы, это дорого нам, мы прячем это в сердце. Those of vijatiya who have another mood, they may insult or criticize. Потому что мы станем очень уязвимыми, если кто-то с враждебным настроением скажет что-то дерзкое или неприятное нам, это будет очень больно. So by parokshavad, then the treasure is hidden from those who are not qualified. Поэтому парокшавад это как тоже сундук, который скрывает от чужих глаз наше сокровище. So for all of these reasons, парокшавад is very dear to Krishna because he's rasik. Так как Кришна самый расичный по всем вышеперечисленным причинам, он предпочитает парокшавад. So it said, prata panka jukud malaya juti padam. That Keshuralasavan. It means that when a great poet writes a poem, когда великий поэт пишет поэзию, then that poem is like a beautiful blossoming lotus flower. То эта поэзия, это стихотворение подобно распустившемуся лотосу. The words of the poem, they are the petals. Слова стихотворения это лепестки лотоса. And the beautiful Karnikara in the middle. Вот эти маленькие тычинки посередине лотоса. Those are the meaning of the words. Это смысл слов. Direct meaning. Буквальный смысл. But the fragrance coming from the lotus flower, that is the dhwani. Но аромат, который источает этот лотос, это скрытый смысл дхвани. And two or three rasik vaishnavas, they are like the bumblebees, attracted by the fragrance. А 2-3 rasik vaishnava, они подобны шмелям, которых привлек этот аромат. And they land on that lotus of that verse of poetry and they relish so much. Приземляются на этот лотос этого стихотворения и радуются там, радостно жужжат от восторга. So, it is said, takkavyam na puna pramata kukave yat kinchidut chalpitam. That is poetry, not something which was very quickly written by some would-be poet, just some exclamation of some intoxicated person who thinks that he's a poet. It should be like that. Really be attracting the rasiks. То есть вот эта планка истинная поэзия, а не что-то там на скорую руку написанное каким-то каким-то самоучкой горделивым. So though we have touched some of the direct definitions of prema, we want to describe prem, but not directly, indirectly. То есть вот мы уже обсудили несколько определений премы, но следуя вот этому предпочтению Кришны парокшавада, сейчас мы косвенным образом объясним, что такое према. And those who are rasik will smell the dhwani of this poetry. А расики будут вдыхать аромат этой поэзии. And taste nectar there. И вкушать нектар. So we want to begin the discussion of a poem called Prema Pattanam. Сейчас мы начнем обсуждать поэзию, одно поэтическое произведение под названием Prema Pattanam.
Premapattanam. Premapattanam means the city of love. Город любви. Patanam is a city. Patanam это город. And this city is surrounded by the ocean. Этот город окружён океаном. So this poem Premapattanam was written by a great Vaishnav poet named Rasika Utangsa. И автор этого произведения великий Вайшнав Расика Утангса. And it has 242 verses. Стих состоит из 242 стихов, куплетов. So of those 242 verses, 104 of them are original verses written by Rasika Utangsa himself. То есть в оригинале Расика Утангса написал 104 из этих куплетов сам. And the other 138 verses he has collected from Srimad Bhagavatam, from Bhakti Rasamrita Sindhu, from Jayadeva Goswami's Git Govinda, Rupa Goswami's Padyavali. Остальные 138 куплетов это уже он цитирует шастры или там что-то из сборника Рупы Госвами или других расик поэтов. Это уже не его. And also, like Rupa Goswami's Padyavali, there are a few anonymous verses. Несколько anonymous. No one knows where they came from. Там цитат никто не знает, кто авторы. То есть это часть, это 138, это уже сборник. So, Rasika Utangsa. Rasika Utangsa. His name, his family name was Yadupati Bhatta. Фамилия была Yadupata. No, it's not that. Yadupati Bhatta. Yadupati Bhatta. Just testing. Okay. So, Yadupati Bhatta was, his parampara is Gopal. Raghunath Bhatta Goswami. Raghupati Bhatta, то есть парампара его начинается от Raghunatha Bhatta Goswami. The son of Tapan Mishra, the associate of Mahaprabhu. Сын Тапан Мишра, спутника Махапрабху. Raghunath Bhatta Goswami also associate of Mahaprabhu. Raghunath Bhatta Goswami тоже спутник Махапрабху. In fact, Mahaprabhu gave his own copy of Srimad Bhagavatam to Raghunath Bhatta Goswami. На самом деле, читание Махапрабху подарил собственную копию Шримад Бхагаватам Raghunath Bhatta Goswami. And he was so expert in reciting Srimad Bhagavatam. Each of the verses he could sing in many different ragas. And Rupa Goswami, Sanatana Goswami, they all used to come and hear Bhagavatam from Raghunath Bhatta Goswami. Он так Raghunatha Bhatta Goswami так мастерски пел на распев шлоки Шримад Бхагаватам в разных мелодиях, что Рупа Госвами, Санан Госвами приходили с величайшим удовольствием слушали Шримад Бхагаватам из его уст. Raghunath Bhatta Goswami's prominent disciple was the Gadadhar Bhatta. Gadadhar Bhatta был одним из главных учеников Raghunatha Bhatta Goswami. And Rasika Utangsa is his son. Rasika Utangsa это сын Gadadhar Bhatta. So his name is Yadupati Bhatta, but how come everyone is calling him Rasika Utangsa? How did he get this name, Rasika Utangsa? Если его звали Yadupati Bhatta, откуда он обрел вот это имя Rasika Utangsa? So he has written a very beautiful verse. Он написал прекрасный стих. Мам бхикша дайта пурато Rasika Utangsa ставагато яммити Деви вачо бхавадиям мадиям манишам манастудати. One day he was writing a poem to glorify Radha and Krishna. Однажды Yadupati Bhatta он писал стих, прославляя Радху и Кришну. To glorify prayer. Чтобы прославить любовь. From his heart. Из глубины сердца он писал. And then when he composed it, he came before his deities of Radha Madan Mohan and presented, offered it to Radha Krishna. И написав этот стих, он подошел к своим божествам Радха Мадан Мохану и предложил это стихотворение им. Then at night he took rest. Когда он заснул ночью, and in his dream he saw Vrindavan, transcendental Vrindavan. Во сне он увидел, что он находится в трансцендентном Вриндаване. And there he saw Radha and Krishna. И там он увидел перед собой Радху и Кришну. And then Radhika looked towards Krishna and said, "Oh, just see, your Rasika Utangsa has come." И тогда Радика, взглянув на Кришну, сказал: «О, ты только взгляни, твой Rasika Utangsa пришел».
Then he said, Madhyana Nisham Manastudati, remembering this again and again, my heart is breaking. И он пишет, что вспоминая вот это снова и снова, он чувствует такую неописуемую боль в сердце. So what does Rasik Utangs mean? Что значит Rasik Utangsa? Utangsa has two main meanings. One is a crown, an ornament that is worn on the head, or it can also mean an earring, an ornament that is worn on the ear. То есть слово Utangsa есть два главных значения. Это или тиара, корона, или это серьга. So Rasik Utangs means the crest, the crown on the head of all the rasiks. То есть Rasik Utangs это корона на головах всех расиков. Or Rasik Utangs can mean Radharani said, "Oh, your Rasik Utangs has come." That means that person who decorates your ear with the rasik poetry. Но другое значение, что Radhika. Whose poetry is the ornament of your ear? Krishna is rasik. And his poetry is the ornament of Krishna's ear. He loves it very much. То есть более глубокое значение, так как Радика сказала это, обращаясь к Кришне, твой Rasik Utangs пришел, а Кришна это самый главный Rasik. Значит, что Rasik Utangs он украшает уши Кришны своей поэзией, то есть как серьга его поэзии, это как серьга в ухе Кришны. So this is how he got the name Rasik Utangs. Radharani herself gave this. То есть это имя получается, он получил от самой Радхарани. So Devi Vacho Bhavadiyam. Oh, hearing the words of Radharani, he says, hearing your words, Radhika, my heart is breaking again and again. И обращаясь к Радике, Rasik Utangs говорит, Радика, слыша твои слова, я испытываю эту сильнейшую боль в сердце. So if Radharani came in a dream and gave you a name, how would you feel? Если Радика пришла к вам во сне и нарекла вас именем, что бы вы чувствовали по этому поводу? But Rasik Utangs is very sad. А он очень грустный. Why? Почему? Because Radhika said to Krishna, "Oh, your Rasik Utangs has come." Потому что Радика назвала его Утангсой Кришной, обращаясь к Кришне, сказала, "Твой Rasik Utangs пришел." So he's lamenting. А он, ему обидно. Hmm? Why? Because his mood is like Raghunath Das Goswami. Потому что у него настроение. Тавайвасми, на дживами, твоявина. Oh, Radhika, I am yours, I am yours. Why did you say I am Krishna? То есть он обижен. Почему она не сказала, мой Rasik Utangs пришел? Потому что у него настроение, как у Рагунатха Даса Госвами. Он чувствует, что он принадлежит Радике. А Радика сказала только что Кришне. The Prayojan Tattvacharya Raghunath Das Goswami said, Asha Barara Amrita Sindhu Maya Katanchit Kalo Maya Tigametam Kila Sampratam Hi Tvanchat Kripam Mai Vidasya Zinaiva Kimme Prana Brajena Chabaruru Bakayanapi. Oh Radhika, for a long time I was carrying the heavy weight of a hope that you would accept me as your maid servant, that I could experience one drop of the nectar of service to your lotus feet. Шрила Рагунатха Дас Госвами, Прайоджан Ачарья, он в своей поэзии пишет, Радика, уже в течение долгого времени я несу тяжкую ношу надежды в том, что ты примешь меня в круг своих служанок, и я смогу служить тебе. If you don't accept me, then what was the use of my leaving my home and all my whole life of bhajan? Если ты откажешься от меня, не примешь меня, то какой толк во всем, что я сделал, все, что я оставил, свой дом, своих родных, столько лет совершал бхаджан. What was the need to stay in Brajmandal on the bank of Radhakund? Какой толк тогда было мне жить тут на берегу Радхакунды и совершать бхаджан? And if you will say, "Oh, Krishna will give mercy to you," then I say, I don't have any need for Krishna's mercy if you are not merciful to me, Radhika. И если ты мне скажешь в ответ, не волнуйся, Кришна наделит тебя своей милостью, я скажу тебе, что зачем мне милость Кришны, если я не получу твою милость. Srila Rupa Goswami has written, Твоя я дупа буджате мураджа данга санги сукам тамива баху джанати своема ваптита шудади моя крита вилоба напьяти чачу ричарья кадапи мани манджари накрутая виспаксар сприхам. Once Radharani sent one Sakhi, go to Mani Manjari and arrange her abhisar, her meeting, traveling through the forest for a secret meeting with Krishna. Рупа Госвами подописывает в Уджвала Ниламани, как однажды Радика
подговорила одну из своих сакхи отправиться к Мани Манджари и организовать ей встречу с Кришной. So after some time that Sakhi came back to Radhika. Через некоторое время Сакхи вернулась к Радике. And said, Твоя яду побуджате му Раджиданга санге сукам. I went to Mani Manjari and said, Oh, Radhika has said that I should arrange for you to meet with Krishna. И подруга Радики пересказывает ей, ну сходила я к Мани Манджари и сказала ей, что Радика хочет организовать твое свидание с Кришной. Avaptita Shudhari, but her heart is so pure. She said, no. Но ты знаешь, сердце Мани Манджари настолько чистое, что она тут же наотрез отказалась. Though Krishna gives happiness to the whole universe. Хотя Кришна пленяет всю вселенную. But she doesn't want to directly meet with him. Но она не хочет непосредственно лично с ним встречаться. So then that Sakhi tried to persuade her. Сакхи пыталась всячески убедить Мани Манджари. What's wrong with you? Что с тобой такое? Why do you always put yourself in a lower position? Ну почему ты такая скромненькая? Почему ты считаешь себя недостойной этой встречи? Don't think that Radharani won't love you if you meet with Krishna. Look, Lalita meets with Krishna, Vishakha meets with Krishna. Do you think Radhika doesn't love Lalita and Vishakha? Ты что думаешь, Радика станет тебя меньше любить из-за того, что ты встретишься, проведешь время с Кришной? Лалита и Вишака встречаются с ним, Радика от этого их меньше не любит. So that Sakhi said, Radhika, I tried to tempt her and persuade her in so many ways, but whatever I said, kadapi mani manjari na kurute abhisaspriham. She had no desire at all to go on Abhisar journey to meet with Krishna. Сакхи докладывает Радике, что как я не искушала Мани Манджари, ничего не получилось, она не захотела. So Srila Raghunath Das Goswami has said, Madishana tatve brajavipina chandram brajabane swarim tam na tatve tadatula sakitve tulatam vishakan shikshali vitarana gurutri priyasaro grindro tat prakshala litarati tatve smaramana. Oh my dear mind, always remember that Radhika is the heroine of Krishna. Шрила Рагунатха Дас Госвами взывает к собственному уму, говорит, мой дорогой ум, всегда памятуй о том, что Радика самая любимая Шри Кришна, главная героиня его. Мадишана таттвей. Krishna is the, I have no direct relationship with Krishna. Krishna is the beloved of my Radhika. Что помню, что нет никого дороже для Кришны, чем Радика. И у меня нет никаких отношений с Кришной, кроме как через служение Радике. And Radhika is my Swamini, my all in all. Потому что для меня Радика моя госпожа. And my dear mind, remember that Lalita is her best friend. И мой дорогой ум, ты также помни о том, что Лалита это лучшая подруга Радхи. And always remember that Vishakha Sakhi is your Shiksha Guru. И помни, teaching you all the various ways to serve the divine couple. Что Вишакха Сакхи это твоя главная наставница, обучающая тебя искусству тому, как услужить божественной чте. And always remember that Giriraj Govardhan and Radha Kund are those merciful personalities who bestow darshan of Radha Krishna's divine lila. И всегда помню, что Гирирадж Говардан и Радха Кунда это наши покровители, которые являются даршан божественных лил Радхи и Кришны. So, even though Radharani and Krishna came to him in a dream, and Radhika said to Krishna, Oh, that person who composes the poetry which is an ornament to your ears, Rasik Krishna, Rasikutangs has come, your Rasikutangs has come. But instead of him celebrating and feeling happy, he was, alas, alas. То есть после этого сна Расикутангса ему стало очень грустно, потому что Радика не признала его своим, а просто выразилась о нем как Расикутангсе Кришны. So all of these descriptions about the relationships of the maid servants with Radhika, they are in the om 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 in the dwani of this line. Manas to the deep, my heart is bright. He doesn't say why, but why all that deep sambandha is there in the dwani. Вот это пример двани скрытого смысла. Все, что он сказал, что мне больно, у меня разбито сердце. Но двани вот этих слов, мое сердце разбито, то, что это отношения, вот эти нюансы отношений между служанками Радики и ей самой. So then when he woke up crying. И он проснулся весь зареванный. Then he wrote this verse and offered this verse. И вот тогда он уже написал, сочинил этот стих и предложил Радха Мадан Мохану. So now I've given some introduction to the poem Prempatanam. Вот это было предисловие к этой поэзии Према Патана. So now we'll begin with the first verse. Сейчас услышим первый куплет.
The first verse is Anarpita charim jirat karunaya vartinaha kalam samarpayetum munnat ujvalarasam svabhakti sriyam hari purta sundara jyoti kadamba sandipitaha sadharida kandare spratuva sachinandanaha. He is taking the remnants from the lips of Srila Rupa Goswami. This verse is from the Mangalacharam of Rupa Goswami's Vidagdha Madhav. And out of humility, and you have to see the dwani here. The dwani is out of extreme humility and holding Rupa Goswami in the highest reverence. He has given the position of his first verse to Rupa Goswami's own words. То есть выражая вот величайшее смирение и скромность, он почитает вот эти крошки из уст Рупы Госвами Пада в форме первого куплета, который заимствован из произведения Рупы Госвами Видагдха Мадхава, это Мангалачарана из Видагдха Мадхава, этим самым показывая превосходство Рупы Госвами, что он дает ему первое слово в своем произведении. Oh, when did this verse do its first avirbhav, appearance in this world? Please, you are the translator. А когда впервые этот стих прозвучал в этом мире? Where? At the bhajan kutir of Srila Haridas Thakur, Siddha Bakul. It wasn't called Siddha Bakul at that point, but now called Siddha Bakul in Jagannath Puri. Bhajan kutir Srila Haridas Thakur of Jagannath Puri. Haridas Thakur would stay there. He was a reject from the Vedic society, being born in a Muslim family. Так как Шрила Харидас Такур был родом из мусульманской семьи, среди ведического общества он был социальным изгоем. And because Srila Rupa Goswami had accepted employment in the government as the personal secretary of the King Nawaruddin Hussain Shah, Muslim emperor, for this he was also excommunicated from Vedic culture. So Rupa Goswami was reject, so the two rejects, they used to stay together. А так как Рупа Госвами Пад, будучи брахманом, он работал наемным работником у мусульманского шаха, то его тоже как исключили из ведического общества. То есть два изгоя проводили время вместе там. So even though Srila Haridas Thakur was not allowed, he could not go into the Jagannath temple. But Sehi Kaurav, Sehi Krishna, Sehi Jagannath. Lord Jagannath himself, in the form of Gaura Krishna, Chaitanya Mahaprabhu, would personally come for his darshan. So everyone was going for darshan of Jagannath, but Jagannath was going for darshan of Haridas Thakur. И несмотря на то, что Шили Харидас Такуру было запрещено входить в храм Господа Джаганатха, но Джаганат сам приходил навещать его в форме Читани Махапрабху, Гора Кришны. То есть все шли на даршан Джаганату в храм, Джаганат приходил сам навестить своего преданного. And he would come with all of his intimate associates like Swarup Damodar, Roy Ramananda, Ramananda Puri. Приходил в сопровождении своей свиты, ближайших спутников. All learned scholars, Vaishnavas like Sarvabhaum Bhattacharya. То есть Сруб Дамадар приходил с ним, Сарвабхаум Бхаттачарья приходил туда навестить Харидас Такура. So when they all used to come together, what did they do? Когда вайшнавы собирались там вместе, как они проводили время? They used to relish kavya, poetry. Они зачитывали друг другу поэзию, вкушали расу. Was their life. Это была их жизнь. So Ramananda Rai said, "Oh, Rupa, what are you writing?" Однажды Рай Рамананда, сам известный поэт, обращаясь к Рупе Госвами, сказал: "Рупа, а что ты там пишешь в последнее время? What is this drama you're writing? Что это за драма? Что за сценарий ты сейчас? Над каким сценарием ты сейчас работаешь? How do you give pranam to Ishtadev in the Mangalacharanam of this poetry?" Ну-ка, поделись с нами, каким образом в благодатном вступлении, вот в этом Мангалачаране, ты прославляешь своего Иштадева? Рупа Госвами was shy. Рупа Госвами смутился. Сурдамадар подбодрил его, сказал: "Не надо стесняться, давай зачитай нам что-нибудь". Махапрабху услышал свое имя, тут же покраснел, закрыл уши, сказал: "Что за безобразие?"
Out of humility, he didn't want to hear his own glory. То есть не хотел из-за своей глубочайшей скромности Махапрабху не хотел слышать прославление в свой адрес. But this verse said, out of causeless mercy, Krishna himself has appeared in this age to distribute what was never given before in this day of Lord Brahma. То есть там было сказано, движимый беспричинной милостью сам Кришна явился в этот век принести дар, который прежде не был известен в этот день Господа Брахмы. That is the beauty of the Unnata Ujjvala Rasa, the highest romantic mood of Parakya Rasa of Radhika. То есть, not that, but the beauty of that. То есть Unnata Ujjvala Rasa — это романтическая Паракия, любовь Радики, но не романтическую любовь, Радики, а в Параки, а ее красоту. So as we talked this morning, that the foam in the ocean of prema coming from the lotus feet of Radhika, that is the bodies of the dasis, the manjaris. Красота вот so this swabhakti shreyam, this beauty he's giving. Романтическая любви Радики в Параки, это как раз настроение ее служанок. Мы вчера слышали о том, как они их тела состоят из этой пены океана. Сияние любви, которое источает стопы Радики. So Rupa Goswami Spratuvasa Chidam, may that golden form of Gorahi appear in the innermost region of your heart. И Рупа Госвами благословляет всех слушающих, что пусть это золотой облик Горахари проявится в глубине вашего сердца. So it is Ashivadatmak Mangala Charanam. Это means the auspicious invocation which is giving a blessing to everyone. Ашарват Атмак Мангала Чаран, то есть благодатное вступление к произведению, которое наделяет всех слушателей ашарвадом, благословением. So the author is keeping this as the first verse and praying to receive that blessing of Rupa Goswami. То есть Расику Тамса цитирует стих Рупа Госвами как свою мангалачару, но тоже в надежде обрести милость Рупы Госвами Пада. So then he's praying this verse. Avirasturi ditapa ritsurit balabi balaya rit vibhushanam sakta bhakta varahamsa satkritam Mukti sukti puta mukti kamma. So it's very ascharya, astonishing poetry. Потрясающая поэзия, ascharya. Ritsurit, balabibalai, vibhushanam, shakta bhakta, hangsa sakritam, mukti sukti, mukti kam. You can see the sound of the words also astonishing. То есть звук, даже само звучание слов тоже очень. So he's praying. То есть он Расику Тамса молится. He's praying. Oh, may one teja, that means some shining effulgence, appear in my heart. Пусть сияние теджа озарит мое сердце. But he's not directly saying what that teja, that effulgence is. Но он не обозначает. Or who it is. Что это за сияние или кто это? Просто говорит теджа сияние озарит мое сердце. He's saying, though this is a tej, usually tej makes heat, but this tej removes all heat of material suffering. То есть обычно сияние или свет cool нагревает, а вот этот он обозначает, что вот это сияние охлаждает жар материального существования, прохладное сияние. And this tej is honored by the rasic Vaishnavas, who are like the best of swans. Он говорит, и вот этому сиянию поклоняются Расика Вайшнавы, которые сами подобны лебедям. So those paramahamsas are very attached to this stage. Парамахамсы очень привязаны к этому сиянию. And this stage shines like a pearl inside the shell of mukti. И вот это сияние сияет подобно жемчужина в раковине мукти. The shell of a pearl is very hard and not very beautiful. Потому что обычно это устрица, да? Устрица. Ойсе. Как это называется? Раковина. Она такая грубая, не очень красивая на вид внешне. Uh-huh. And the pearl is hidden inside. А жемчужина скрывается внутри. That means that this stage is shining, beyond mukti. То есть вот это. Beyond liberation. Stage сияет за пределами мукти. And this stage is eternally shining.
In the hearts of Brajagopis. Этот тейдж вечно сияет в сердцах Раджа-гопи. May that tejh appear in my heart. Пусть этот тейдж, это сияние озарит мое сердце. Is that anyone you might know? Может, вы догадываетесь, о ком речь? Кришна. Это Кришна. Кришна. So this is more relishable when he's not directly described. So here he's praying for the Nanda Nanda to manifest in his heart. Он молится о том, чтобы Нанда Нандан явил себя в его сердце. Кришна, сын Нанды Махараджа. Because and Krishna, why is he praying? Because you cannot make Krishna come in your heart. Only by His causeless mercy can manifest Himself. Почему он обращается с этой молитвой? Потому что заставить Кришну появиться в сердце никак невозможно. То есть это только по милости. So now, по его сладкой воле он может явить себя. So now this is Mangalacharana. So now he's praying, doing Guru Vandana. Так как это Мангалачарана, вот это благодатное предисловие, сейчас он молится Гуру. Vidhuta Vishayalesan av Pravriti Pravreshan Api Vishaya Vishesha Sakti Tatvopadesham Bhava Vipada Vishadam Ridyaho Gupta Mupta Pramada Mada Visasadam Sthet Vadandanami. Very. Poetry is itself just astonishing, just the sound. Само звучание этой поэзии очень красивое. He's saying, I bow down to the lotus feet of those gurus whose lotus feet are tirthas, their place of pilgrimage. That means all the living entities should run to those gurus and they'll be purified there. Он говорит, я склоняюсь у лотосных стоп тех гуру, тех духовных учителей, чьи стопы, чьи лотосные стопы являются тиртхами, местами паломничества, святыми местами, к которому должны сходиться все люди. So he's describing the guru tattva. Such spiritual masters, vidhuta vishaya, their hearts are completely cleansed of any attachment to sense gratification. И он прославляет таких личностей, эти духовные учителя, чьи сердца полностью свободны от мирских желаний, страстей. They have no relationship with vishaya, sense objects. У них вообще нет контакта с объектами чувств. Apravriti praveshan. And they have no inclination towards any material karmic activities. То есть они не вступают в контакт. They only do bhakti. Они не вступают в объект, не вступают в контакт с объектами чувственного наслаждения, и у них нет ни малейшего желания заниматься никаким родом кармы, никакой мирской деятельности. Apivishay vishesh asakti, and even though they have no attachment to vishai, sense objects, but they have vishai vishesh asakti. They are attached to a special subject. That is anurag, the ever new love of Brajagopis. Они ни насколько не привязаны ни к каким мирским объектам, объектам чувственного наслаждения, но у них ярко выраженная привязанность к анураге, то есть вечной юной свежей любви, которая живет в сердцах Брajagopi. Bhava vipada visadan, and also they are not touched at all by any type of lamentation regarding the so-called calamities of this material world. И их никак не могут коснуться, их никак не касается чувство скорби по поводу каких-то так называемых великих трагедий и происшествий этого мира. A person who is in Maya is always reading the news and this is bad and this is bad and this is terrible. Обыватель всегда комментирует, он любит всякие сенсации. Ой, вы слышали, что там стряслось? А вот там то случилось. Ой, ужас, какой кошмар. Что ж в мире происходит? Because как жить? Maya. Потому что человек в Майе. But whose the heart is completely purified, everything is wonderful. Но когда сердце чистое. Атмане ведана туа паре кури хойну парамасуки. Дука дуре гело чинтана рохило чаудика янанда деке. I see only happiness in all four directions. Чистый вайшнав во всех направлениях видит только радость. У него всегда все хорошо. Как по нему, так все хорошо. Прамада мада вишададамс. Excuse me. Pramada, I forget that you are here. Я уже забыл, что вы тут, я зачитался. И мне хорошо. He said, Bhava Vipada Vishadan,
He is not touched by any vishad, lamentation of material existence. Его не может. But from Madhamada Visadam, he has so many lamentations. In the form of sanctuary bhavs of lamenting related to Radha Krishna's lila. Честному вайшнаву неведома мирская скорбь, но сердце его всегда скорбит в разлуке с Радхой Кришной. Someone is crying, alas, alas, there was a tsunami, 100,000 people have died. Кто-то плачет по поводу трагедии, когда цунами убило 100,000 человек. But he's crying, alas, alas, Krishna went to Chandravali's Kunj. А чистый вайшнав рыдает, потому что Кришна умудрился забраться в кунжу Чандравали. Oh, who is this person? Акрура coming. Или он думает, а что это за Акрура прибыл во Вриндаван? So in his heart, he's completely intoxicated and lamenting over all the transcendental lilas of separation. Чистый вайшнав охмелен трансцендентными откровениями, и он рыдает по поводу событий в духовном мире, во Вриндаване. Riddhyaho gupta mupta tatva upadeshan. But, oh, how astonishing it is. Думает, как потрясающе. That at the same time, while he is, on the one hand, he never experiences this world. On the other hand, he is suffering in separation in that world. And at the same time, if anyone comes to him, he's teaching them about tattvas. Вообще непостижимо. С одной стороны... Бхакти таттва нам, таттва гуру таттва. Как противоречие, с одной стороны, ему этот мир неведом совершенно, ему нет дела до этого мира. Он погружен в свое внутреннее состояние, своих реализаций духовного мира. Но при этом, когда кто-то приходит из мира к нему за советом или поплакаться, он всегда дает толковые, мудрые наставления по всем татвам. Ridaya, aho, aho means how astonishing it is that keeping his burning separation in the heart. And he's teaching the tattvas to the students. То есть ахо, это восклицание, указывающее на величайшее удивление. Как так он тогда в его сердце полыхает это пламя чувства разлуки с Радхой Кришной, но при этом он столько отдает другим, обучая учеников татвам. Did you ever hear such beautiful Guru Vandana? Вы когда-нибудь слышали такую красивую молитву, посвященную гуру, гуру Вандана? And it's in the plural. И тут гуру упоминается в множественном числе. So guru can mean his diksha guru and shiksha gurus, or it can just mean one guru, because in Sanskrit the plural is used out of respect. То есть тут множественное число учителя. Это может указывать на то, что он молится своему дикша гуру, своему шикша гуру, но может указывать то, что это один гуру, потому что как и в русском языке тут форма вы. Есть обращение уважительное. But he's not saying directly Guru's name, because in the Smriti Shastra it is said that those persons who desire auspiciousness, they should not say their own name, they should not say the name of their guru. Тут он не упоминает имя духовного учителя, потому что в Смрити Шастре сказано, когда человек хочет благодати, он не произносит собственное имя, он не произносит имя духовного учителя. They should not say the name of a wretched, miserly person. Он не называет имена негодяев. Or the name of one's elder brother or a woman. Не называет женские имена, не произносит, и имя своего старшего брата не произносит. It's Smriti Shastra, not... Это не наше учение, но такое существует предписание в Смрити для брахман, там для буддистов. But according to that rule, he's not directly expressing the name of his guru. То есть есть такое also предписание. Also in Hari Bhakti Vilasi it says you should hide the name of your guru. Ну и в Hari Bhakti Vilasi, то есть и в нашем предписании есть такое, что надо скрывать имя своего духовного учителя. И поэтому, придерживаясь вот этих правил, тут он не упоминает имя учителя. So, you know, Srila Lochandas Thakur has glorified Guru Tattva. Srila Lochandas Thakur прославил Guru Tattva. Hariname Nakkani Shri Guru Kandai Shri Guru Kandai
The meaning is that Gurudev is the captain of your ship. Gurudev это капитан вашего корабля. Taking you over the ocean of material existence. Он помогает вам, переводит вас через океан материального существования. And what are the oars on the ship? А весла? That oh, everyone's arms это... in the air. Hari Bol! Ваши поднятые руки. When the oars come out, then you know your ship's moving. Потому что если весла видны, знаете, что уже движется корабль. So similarly, in 11th canto, Shri Krishna has said. И подобным образом в 11-й песне Шримад-Бхагаватам Шри Кришна говорит. Нридеям адьям сулабам судурлабам плавам сукалпам. Guru Karna Dharam Mayanu Kulyena Nabasva Veritam Pumam Bhavadim Nata Et Tarit Sa Atmaha. The meaning is Nideyam Adhyam Nide, the human body. Человеческое тело. Adhyam. Adhyam. Is prominent. That means it can give all the greatest fruits of life. Это особенное воплощение, особенное тело, потому что оно способно принести все виды благ. Sudurlabham, the human form of life is extremely rare. Это очень редкое человеческое тело, это очень редкая форма жизни. There are 8,400,000 of life among the plants, insects, animals, birds, demigods. Общей численностью 8,400,000 форм жизни существует среди растений, насекомых, птиц, этих водоплавающих и так далее. It's extremely rare to have receive this human body. Поэтому оказаться, воплотиться в человеческом теле это редкая удача. But sulabham, it comes without your effort, by good fortune, after many lifetimes, you arrive here in the human form of life. То есть это происходит по великой удаче, что вот так вы можете после долгих странствий по формам жизни оказаться в человеческом теле. After being a cat chasing the rats. То вы были кошкой, гонялись за мышками. After being a dog chasing the cats. Были собачками, бегали за кошками. After struggling in so many species. Now you're right. Сколько вы уже перестрадались там, бегая по дворам, и сейчас вы оказались в теле человека. So what should you do? Что теперь делать? Как understand that this human body is a boat. Вы должны понять, что вот это тело это лодка. And a boat is meant to go on a journey. И what's the use of a boat if it stays in the harbor? Нужна вам лодка, которая в гараже где-то припаркована. И лодку надо, в лодке отправиться в путешествие надо сразу. So very mercifully, you have received now this boat, so it's time to go on a journey. То есть так как вам выдали этот корабль, то отправляйтесь в путешествие. Where? Куда? To go on a journey, you don't know where you're going, so it's necessary to have a captain. Но так как вы не знаете точно куда ехать, нужно сразу найти капитана для своей лодки. Плавам сукалпам гуру карна дхарам. The captain of the boat is guru. Капитан вашего корабля это духовный учитель. Карнадара means captain. Карнадара. Карнадара means one who grabs you by the ear. Тот, кто тянет вас за ухо. Карнадара. Don't do that. Come this. То есть кто держит за ухо, кто повелевает, не делай этого, не делай того, это капитан. So the captain will tell you which direction to go and how to put up the sail. И капитан объяснит вам, куда двигаться, в каком направлении, как распустить паруса. So putting up the sail means your daily sadhana. И парус на вашей лодке символизирует вашу повседневную духовную практику садхану. And then mayanukuyena nabashvagaritam. There's a favorable wind which will blow in the sail and make your boat move across the ocean. That is Krishna's mercy. Но кроме паруса вам нужен попутный ветер, который будет надувать ваши паруса, и вот это милость Кришны, попутный ветер. So if you don't put up the sail, though Krishna's mercy is everywhere, you will not move. Милость Кришны может быть повсюду, но если вы парус свой не раскроете, то что какая польза вам от этого ветра? And if you do sadhan, you put up the sail, but you have no captain. You'll sail off in the wrong direction. А вы можете даже открыть паруса, а при этом, если у вас нет капитана, то вообще непонятно, где на каких островах оказаться. Unfavorable wind. То есть вам какой-то нехороший ветер достанется вашей собственной кармой. Вот этот ветер кармы занесет ваш корабль. But Krishna said, "Mayanukul yena navasu."
I send the favorable wind. Кришна сам говорит, я посылаю попутный ветер. So when you do sadhana under the guidance of Gurudev, then the mercy of Krishna enters into your sadhana and begins to carry you to the destination. То есть когда вы распустите паруса под руководством Гурудева, то есть совершаете ежедневную духовную практику, то Кришна пошлет попутный ветер, свою милость. Pumam bhava dimnatarets atmaha. One who does not utilize this human form of life to cross over the ocean of material existence. The atma, that means committing suicide. И Кришна сам говорит, что это полный суицид не использовать вот эту возможность, эту человеческую форму жизни для духовного совершенства. So don't commit suicide. Так просто будете самоубийцами, если вы не будете развиваться духовно. Being anugat, you follow your Gurudev, your captain, and do very strong sadhana every day. То есть будьте послушными своему капитану, подчиняйтесь его воле, будьте в анугате и ежедневно исполняйте свои предписанные обязанности. You may be thinking, no, I'll relax. Вы, может, думаете, ну, уже так хочется отдохнуть немножко, мне надо расслабиться. Why? Почему такое? Ignorance. Это на вас навеивает невежество, авидья. Samsara, dhava, nalalita, loka. This material world is a blazing forest fire. Потому что этот материальный мир — это пылающий, бушующий пожар. But out of ignorance, you think that you're in a holiday camp. А вам кажется, что вы на кемпинг приехали и себе костерчик развели, чтобы погреться? You are in the middle of a blazing fire, and this fire will never go out. Вы не понимаете, что вы внутри пожара. Этот пожар никто не потушит, он не потухнет сам по себе. Now some of you are young, but you quickly go old and become like a raisin. Тут сидите еще много молодых, да, но очень скоро тоже станете старенькими. Морщинки будут как изюм будете варить. And you will get many diseases and die. Болезни еще появятся, а потом смерть за болезнями. And then you have to taste the fruit of all your activities. А потом еще придется покушать плоды своей деятельности. So everyone is in a blazing fire, very precarious position, and think, oh, let me relax in the middle of this fire. Ну, как иронично, что все находятся в этой ужаснейшей опасности вот посреди пожара, и все думают, ой, немножко надо отдохнуть и расслабиться. So Krishna says, Atma, that is suicide. И Кришна говорит, это суицид. Don't do that. Не будьте самоубийцами. So bhavam dim charet, you must cross over the ocean of material existence. То есть необходимо двигаться, надо пересечь океан материального существования. So now the question comes. Возникает вопрос. If you're going on a long sea voyage, если надо отправиться в вояж, в долгое путешествие на корабле, in your boat across the ocean, через целый океан в корабле в своем, then where are you going? А куда вы движетесь? One should go not only beyond the material world, but also beyond Brahman and keep going beyond Vaikuntha. Путешествие долгое, надо пересечь не только океан материального мира, но также уйти за пределы Брахмана и за пределы Вайкунтхи. And your ship should arrive at the port of Premapatanam. Корабль должен прибыть в бухту, расположенную у этого города любви, Премапатаны. So now, where is Gurudev taking us? Куда Гурудев везет нас? Here is the now the poetry begins, the description of the city of love. И вот сейчас это стихотворение начнет описывать этот город любви. Of course, the city of love is actually Vrindavan. Город любви это, конечно же, Вриндаван. But because this poetry is very sweet, the everything is in the dhwani. Anadvani and Pratidvani, not directly in the words. Но вспомните, что тут все будет очень скрыто сказано, так как это тут множество слоев скрытых намеков, поэтому, знаете, город любви это Вриндаван. So now we персонажи все тоже скрытые. Now we begin the description of the Premapatanam, the city of love. И сейчас мы услышим описание этого города Премапатан. Those who have taken initiation, they have tickets. Те, кто принял инициацию, уже приобрел себе билеты в это путешествие. Билет надо еще предъявить и зайти на корабль. So, matirati yuvati patiryat, palait madura maichiko raja, gabene vilasati nagaram, naikashiro mandiram nama. So it is said, Nagaram, there is one city. Есть один город. Velocity, which is shining.
просияет. Gagane, where in the sky? Где в небесах? Huh? And this city, Naikashiro Mandiram. Mandir means like a temple, and Shiro means the spire. Мандир это храм, а и это его как башни. Naeka means not one. They're not one, that means there are many tall spires. Там видно много высоких таких шпилей. Actually, they're Akashchumbi. Они прямо. In English, we say skyscrapers, but in Sanskrit, they say Akashchumbi. Kissing the sky. На русском говорится небоскреб, а на санскрите говорится целующие облака. Akashchumbi. So one should go by the boat of the bhakti. One should go there to this shining city in the sky. То есть, сев в корабль, надо отправиться к этому городу, который сияет там в небесах. Naikashiro Mandiram, which has beautiful high-pointed skyscrapers. Над городом возвышаются шпили храмов и огромные небоскребы. And Palaita Madura Mechiko Raja, that city is protected by Raja, a king named Madur Mechak. И городом правит властный царь Madur Mechak. Madur means sweet. Madur Mechak means sham, dark colored. Темный такой Madur сладкий. Mechak это такой темноватый шиам цвета. So is Madur Mechak Raja. То есть это правитель этого города. The king who is sweet. And sham color. Царь, он очень сладкий и темноликий. So Madur Mechak, he has two wives. И у него две жены. Pati means he's the husband. Pati, он значит муж. Of Yuvati, young beautiful ladies. У него есть две красавицы юные жены. And their names are Mati and Rati. Их зовут Mati и Rati. So Mati Rati Yuvati Patiriyat. Very beautiful poetry. Красивейшая поэзия. So, those who are rasik, when this poetry strikes their heart, then what happens? И когда этот звук этого стихотворения касается сердца расик вайшнава, начинаются слышны отголоски. So now we'll go into the dvani, anudvani, pratidvani. Сейчас мы копнем глубже в эти двани, анудвани, пратидвани. So the meaning is this. Следующий смысл тот. This prema patanam, this city is in the sky. Город любви расположен на небесах. That means that it is above everything else. То есть он возвышается над всем остальным. This city is above the 14 planetary systems. Находится над 14 планетарными системами. It is above Vaikuntha. За выше Вайкунтхи. And that means it's also beyond all the residents of those places. И выше даже обитателей 14 планетарных систем и Вайкунтхи. It is beyond Шеш. Выше Шеша. Beyond the capacity to be known by Prahlad Maharaj. За пределами понимания Прахлад Махараджа. Beyond Бали Махарадж. За пределами возможности Бали Махараджа. Beyond Друва. Выше Друвы. In Друвалок. Выше другого. Beyond Lord Brahma in Satyalok. За пределен даже для Господа Брахмы. It is beyond Narad in Vaikuntha. За пределен для Нарады на Вайкунтхе. It's beyond Удав in Дварка. И даже выше Удавы в Двараке. And that it is in the sky also means it is not only up above all these places, but it is in the Chidakash, the spiritual sky of the heart of the Rasika. То, что находится в небесах, не только. The city is there and there. Этот город расположен не только на духовных небесах, над всеми низшими, средними и высшими планами существования, над всеми духовными мирами, также живет на небесах нашего сердца. This prem patan, the city of love, means Vrindavan. Город любви это Вриндаван. So the fact that it is there above everything. Тот сам факт, что Вриндаван там, надо всем. And it is in the Akash, the Ridakash, the sky of the heart of the pure devotees. И в Ридакаше, то есть сердце чистого преданного. Means that those who go to Vrindavan, but they don't take the satsanga, the association of those who are realized in the mool rasa of that dham, the root rasa of Vrindavan dham, Madhuya rasa, and they don't engage in bhajan,
They try to infiltrate Vrindavan, but they never are able to enter. То есть тут еще кроется намек, что те, кто отправляется во Вриндаван, но оказавшись там, не пользуются возможностью обрести саду-сангу, общение с возвышенными личностями, которые являются экспертами мул-расы Вриндавана, романтической любви, параки и Кришне, а просто пытаются что-то там поделать, туда проникнуть, они никуда, никогда не попадут во Вриндаван. Without doing bhajan and without rasic Vaishnava sangha, then the commentator is saying, oh, that person who goes to Vrindavan, he's just angrily walking up and down, like a tiger in a circus. Он говорит, что человек, который попадает во Вриндаван, но при этом не находится под руководством или покровительством Враджа Раси Квайшнава и не совершает баджану, то он подобен разгневанному, раздраженному тигру, который ходит кругами в цирке, поглядывая злобно на всех. Вот таким образом человек будет ходить по улицам Вриндавана. So, Lord Brahmaji, He very sweetly gave instructions to the devatas. Брахмаджи, Господь Брахма дал наставление, заботливо дал наставление полубогам. So, Srimad Bhagavatam 3:15-25. В Шримад Бхагаватам песня 3:15-55. Ятча браджантани мишану ришубану бритья дурея маю паринас прияния шила бату мита Suyasasa katananuraga vaiklavya basvakalaya pulakak kritangaha. The meaning is that there is a place which is beyond all of us. Brahmaji is telling the demigods. Brahmaji. There's a place which is beyond all of us because they think we're at the top of the universe. No, no, there's something above us. Brahmaji, обращаясь к девотам, говорит, есть нечто, что находится за пределами выше нас, потому что деваты думают, что они на высшем плане существования, но Брахма говорит, нет, есть что-то гораздо выше. And those devotees who always meet together. И все преданные, которые всегда собираются вместе, and they relish the poetry glorifying Krishna. Вкушая поэзию прославления Кришны, and as they're relishing that poetry, they breathe deeply. И когда они вкушают нектар этой поэзии, они глубоко вздыхают. And tears come in their eyes. Слезы начинают наполнять их глаза. And their bodies are thrilled, hair standing on end. И тела дрожат, волосы становятся дыбом. Those persons can never be touched by Yamraj. They are immortal beings. И говорит, вот эти личности, они не, их коснуться Ямарадж не может. То есть смерть не дотянется до них. And as they are listening and speaking the kata, yes, chat prajantyaminasham ribshabhano britya, they go there to that divine realm. И когда они погружены в харикатху, они перемещаются туда, вот на этот высший божественный план. Oh, this is really hearing and speaking Harikatha. Вот это и есть настоящий опыт слушания и повествования Харикатхи. By that you can go to the Prema Patana. То есть вы переноситесь в этот момент в Prema Patana. And everyone else is like angry tiger. А все остальные как злобные тигры. So Nagaram Vilasati means. The velocity means shining. It's in the present tense. It indicates that this place is eternal. То есть velocity. Eternally present. Вот это сияние этого города указывает на его вечность, что он вечно существует. Now the king's name is Madhur Mechak. А царя зовут Мадхур Мечак. So it has two meanings. Два смысла тут кроется. Who is king in the realm of love? Кто царь в сфере любви? Madhurasa. Madhurasa. Mechak means sham color. So it is said that sham is the, every rasa has a color. So sham is the color of madhura. So madhur mechak means sham because this is the bath, the rasa of romantic love. То есть madhurasa, романтическая любовь, это царь города любви, так как у каждой расы, у каждого чувства любви, родительской, дружеской, настроения слуги, есть свой оттенок трансцендентный, цвет. И цвет романтической любви как раз шьям. So this poetry, поэтому тут Мадху Мечак – это правитель этого города. Here Мадху Мечак Раджа has two paksh, rasa paksh and krishna paksh. То есть тут два смысла two есть. Two perspectives. Два ракурса трактовки Мадху Мечака.
что Кришна Пакша и Раса Пакша. So in the city of love, who is king in charge of everything? Кто заведует всем? Мадхура-раса. Романтическая любовь правит в городе любви. That's Rasa Paksha. Это трактовка с ракурса расы. And in the Krishna Paksha, seeing it from the perspective of related to Krishna, then Madhur Mechak is Krishna himself, because Krishna himself is the embodiment of Madhur Rasa. Это как сам ракурс трактовки связанного с Кришной, Кришна Мадхур Мечак, потому что он и есть олицетворение Шринга Расы, поэтому он и цвета Шьям. So how is Krishna the embodiment of Шринга Раса? Каким образом Кришна является олицетворением романтической любви? See, Jayadev Goswami has described it in Gita Govinda. Jayadev Goswami описал это в Гита Говинде. So actually, this verse comes in Chaitanya Charitamrita, Adi Lila, chapter 4. Adi Lila, 4 глава, Chaitanya Charitamrita. And it's also spoken by Ramananda Roy to Chaitanya Mahaprabhu in Madhya 8, Ramananda Samvad. В Мадья Лили, 8 глава, в Рамананда Самваде, Рай Рамананда цитирует Джаяватева Госвами в диалоге с Шри Чайтани Махапрабху. And when in Bhaktivinoda Sindhu, Rupa Goswami is describing all the rasas, when he comes to Madhuras, this is the first verse he quotes from Jayadeva Goswami, to give honor to Jayadeva Goswami. И в Бхакти Расамрита Синду, когда Рупа Госвами объясняет все расы, когда он переходит к Мадхуре, к романтической любви, он цитирует первым делом Джайдава Госвами, выражая почтение ему. Вишвешам мануранджанена джанаянна ананда миндивара Свени шамала комала рупанаянна ангара нангутсавам Сватчанда праджасунда рибира вито пратьянда алингита Сингара сакимуртиман ивамадо мукдо хари кридати. Шимати Радика went to the Rasalila. Радика отправилась на Расалилу. But when she arrived there, Krishna had already started. Но когда она пришла, она увидела, что Кришна уже начал танцевать без нее. He was dancing with thousands of gopis. Увидела, как он танцует с тысячами гопи. And some gopis were catching him by the cloth and putting him into a secret kunj. Некоторые гопи вообще хватали его за одежду, пытались утащить куда-то в кунжи. Some gopis were singing and Krishna was clapping. Другие пели, Кришна хлопал им. Somewhere he was embracing. С какими-то он обнимался. Gradually they all disappeared from the Rasa arena and all went into their secret kunjas. Она видела, как постепенно все разошлись по тайным кунжам, ушли с And Krishna is mugdo, completely bewildered. Кришна полностью поглощен этим. And Radharani is looking. А Радика присматривается ко всему происходящему. What is he doing? И наблюдает за ним, чем он занимается. Вишвешам мануранджанена джанаям анандаминдивара. It means that in all possible ways, see, Krishna is giving happiness to the Brajagopis. То есть, я увидел, что всячески Кришна пытается доставить, различными способами он пытается доставить удовольствие всем девушкам. Especially through his beautiful body, which is like Indivara, a blue lotus flower. И особенно пытается сделать это своим телом, которое подобно синему лотосу. Very soft, very smooth and bluish complexion. Очень мягкое тело, не очень гладкая кожа и такой синеватый and цвет шьям. By his beauty, Anangutsavam, he's making a festival of Cupid. И своей красотой он сам выглядит как праздник Купидона. So when the hero and heroine meet, then the hero is leading all the activities. Когда встречаются герои и героиня, то главная ведущая роль всегда за героем. But when the heroine becomes completely intoxicated with Madhurasa, then she takes over. Но бывает иногда, что когда героиня уже настолько хмелеет от Мадхурасы, что она может вдруг занять лидирующую роль. So Swatchandam Brajasundari Abhitva means that the gopis, they are embracing Krishna swatch in any way they like. That means Braj gopis are now leading all the lila. То есть уже кажется, что гопи дошли до такого апогея, что они уже обнимают Кришну, то есть они взяли ведущую роль на себя. And see Krishna Sringara Sakhi Murtimam. Oh, Sakhi, he looks like Sringa Rasa personified. Кришна сам выглядит как олицетворение любви. Mugdo Hari Kridati, in this month of the
In the season of springtime, Harry is completely bewildered in his pastimes. То есть вот наступила весна, и Кришна вообще охмелел от своих игр. Therefore, this king is Madhur Mechak. То есть вот этот царь Мадхур Мечак. How is he shining? Tatra tisu subeta bi Bhagavan Devaki suta Madhye maninam haimanam maha marakato yata. See, Shukadeva Goswami, he said that if you take a sapphire and you place this sapphire surrounded by golden jewels, then it looks more beautiful. Шукадева Госвами описывает, что синий сапфир выглядит очень красиво в золотой оправе, оправленный золотыми камнями. Or we can even say marakata means emerald. На самом деле слово маркат — это изумруд. That means that when Krishna is very closely embraced by the beautiful shining Braja Gopis, then Krishna, who is bluish by their golden effulgence, now he looks green. То есть когда Кришна находится рядом с Гопи, их тела золотистого цвета, и их золотая аура накрывает синеватое тело Кришны, то он начинает казаться зеленоватым. So tatra tisu subeta bi, at that time Krishna is excessively beautiful. И в эти мгновения он становится чрезмерно красиво. It means that see Krishna's beauty невероятно красиво. Depends on his associates, and because the Braj Gopis, especially Radhika, they have the highest love, then Krishna's sweetness, his madhu, his only madhur mechak. His sweetness is fully manifest only when he's meeting with Braja Gopis. Тут подчеркивается, что его красота зависит от от окружения, так как Гопи наилучшие, наивысшие преданные Кришны. Когда он находится в их присутствии, окруженный Гопи, то он невероятно красив и невероятно сладок. И вот тогда он и становится Мадур Мечак, сладчайший. When Sri Chaitanya Mahaprabhu came to Braj Mandal, когда Чайтанья Махапрабху прибыл во Врадж, he was wandering through Бахулаван. Он гулял по лесу Бахулаван. And he sat down beneath a tree. Он присел под одним деревом. And one parrot came. И к дереву подлетел попугай. Saying, "Oh, my Krishna so beautiful, he's Madan Mohan." И стал громко прославлять Кришну, сказал: "Мой Кришна так прекрасен, он Мадан Моган." Mahaprabhu looked up. Махапрабху взглянул на попугая. And then he saw a female parrot come. И он увидел, что к нему, к этому попугаю присоединилась попугайка. And the female parrot began to sing. Эта самка попугая запела. Radha Sange Yada Radha Sange Yada Bhati Tada Madana Bohanaha Anyata Vishva Mohopi Swayam Madana Mohitaha. The female parrot said, Krishna is only Madan Mohan, so beautiful that he can bewilder the millions of cupids when he is with Radharani. Because if Radharani is not there, he's not Madan Mohan, he's Madan Mohita. He himself becomes bewildered by Cupid. И птичка стала спорить с попугаем, она сказала, на самом деле твой Кришна Мадан Мохан лишь только тогда, когда с ним рядом стоит Радика. Лишь тогда он может пленить и покорить миллионы купидонов, свести их с ума. Но когда Радики нет, он сам становится жертвой купидона. So, Plait Madhur Mechaka Raja. See, Krishna, the embodiment, is the embodiment of Shringar Rasa only when Radhika and Gopis are there, because Rasa has Vishay and Ashray, must have a subject and object. So if there's no Rasa Ashray, the Braja Gopis, then Krishna cannot be the Rasa Vishay. Кришна может по праву считаться Мадур Мечаком, то есть воплощением романтической любви только тогда, когда он рядом с Радикой и Гопи, потому что у любви, чтобы была любовь, нужны двое: Вишай, объект любви, и Ашрай, любящий. So now, Matirati Yuvati, this Madhur Mechak Raja is the husband of two queens, Mati and Rati Yuvati. Этот царь женат на двух царицах, Мати и Рати. So Mati, she is mentioned first. Первой упоминается Мати. The word Mati means thoughtfulness. Mati – это задумчивость. Vivek – discrimination. То есть рассудок, трезвый рассудок. Deliberation. Thinking profoundly. Способность размышлять, думать, принимать правильные решения. And Rati – means love.
Это любовь. Especially Rati is the staibhav. It's the foundation of all rasa. То есть Рати — это основа всех оттенков любви. То есть это основа расы. So Mati is mentioned first because she's, though they're both yuvati, young ladies, but Mati is somewhat older, so she's mentioned first. Mati упоминается первой, потому что несмотря на то, что обе жены молодые, она чуть постарше второй. Рати. So Mati, Rati, Yuvati. The name of Rati is closer to the word Yuvati, young woman. Ну, имя Рати поближе к слову девушка, юная. So поближе к молодости находится. So the dwani here is that the king is more attached to her. И тут уже скрытый смысл, что царь предпочитает Рати, он любит ее больше, чем Мати. Because it's natural. Это естественно. Mm-hmm. If a king marries a queen. Если царь женится. And then she starts to get older, marries a new younger queen. И первая жена начинает стареть, он тут же находит себе молодушку. Then he's more attached to the young one. И, конечно же, будет любить ее больше молодую. So Mati, Rati, Yuvati, this is in the dwani here. Это тут скрытый смысл, что вот это имя Рати ближе к Yuvati, то есть она моложе, и мы уже понимаем, что Мадур Мечек любит ее больше. So Mati, thoughtfulness means someone who has Mati. First, they look at the person and examine their qualities. То есть мати символизирует что? Если мати всегда будет вначале вдумываться. Если познакомилась с кем-то, будет размышлять о качествах, все рассматривать. And when they deliberated, все просчитает, что там да как. And calculated all the qualities. То есть все там по полочкам разложила, продумала, что checked есть. All the right boxes. Все галочки поставила в правильных коробочках. Then I love you. Я тебя люблю. But Rati is first, I love you. А Рати сначала говорит, я тебя люблю. And then she looks at the qualities, but it doesn't matter because the love is already given. И только потом начинает видеть качество, но ей уже не важно, потому что полюбила такого, как есть. So the prema of Braja is like that. Вот такова любовь Браджи. That means that Mati, she's looking at the Aishwarya of Krishna. То есть мати привлекается Айшварией Кришны. And then loving. Ну и потом любит его. But Rati, she just loves, and then she looks at the qualities after. А Рати просто любит, и уже качества второстепенные. So what qualities are there or not there, it doesn't matter. То есть для Рати не важно, что у него есть, чего у него нет, любит. So love is not measuring the person, then loving them. Love is just love. Это любовь. You can measure afterwards, and it doesn't matter. Просто любишь. Можно уже примеряться там позже, измерять, проверять, что там есть. А вначале любишь. So once Madhu Mangal, he came to his grandmother Purnamasi Devi. Однажды Мадху Мангал подошел к своей бабушке Пурнамаси Деви. And he said, "Tell me, what is the nature of the swabhav of love?" И спросил бабушка, расскажи мне о том, что такое любовь. Пурнамаси Деви said, "Stotram yatta tatastatam prakatayatsi tasyadate ibyatam nindapi parmadam prayatyati parihasa sriyam vibrati dosheena shaitam guneena gurutam kenapyanatan vati prena swarasikasya kasyati dayam vikridati prakriya." She said, natural love just plays spontaneously. Бабушка сказала Пурнамаси Деви, что настоящая любовь, она просто спонтанно проявляется, играет. When lover meets the beloved. Когда возлюбленные встречаются. Then if one will give some glorification. Если один из них начнет прославлять. And be very respectful. Другого и выражая почтение. Then the other one will feel some pain. Тот, кто услышал это, насторожится и почувствует какой-то дискомфорт и боль. Oh, why is he being neutral? Подумает, почему такая вот эта прохладца, почему такая нейтральность? You see, when we don't have love, когда у нас нет любви, then we want to be respected. Мы хотим уважения к себе. And if we meet someone that respects us, well, very good. И нам нравится, если мы общаемся с кем-то, нам уважают, нам дают, оказывают почтение, уважение, нам нравится такое But отношение. If you meet a stranger in the street, you say, excuse me, sir, what time is it? Если вы на улице подходите к кому-то, вы просите прощения, извините, пожалуйста, не подскажете, который час? Excuse me, madam.
Мадам, which way is it to the shop? А где вот такой-то магазин расположен? Yeah? So you show respect to persons you have no relationship with. Обычно такое почтение формальное мы выражаем по отношению к тем, кто нам совершенно не знаком или кто чужой для нас. So where there's love, there's no need for this formality. Но где есть настоящая любовь, нет необходимости в формальности. Радика говорит, oh, Krishna, fix my hair. Радика говорит, а ну быстро волосы мне уложи, Кришна. So when this frame is there and there's respect, then oh, why is this person being tatasta and neutral, поэтому, like with a stranger? Если появляется такое почтение, какое-то формальное или чрезмерное уважение между любимыми, то это настораживает. Почему вдруг такое отношение? Что случилось? And when there's a criticism? А когда объект любви слышит критику, when love is there, instead of taking it personally and becoming upset, then that person just laughs and thinks it's a joke. То есть когда есть настоящая любовь, никто на шутки не обижается, потому что он понимает, что это шутка. Это обидно только когда это от чужого или недорогого человека. Радика говорит, Кришна, ты такой извилистый. You are tribhanga, crooked in three places. Ты изогнут в трех местах. So then Krishna stood straight. Кришна встал, распрямил плечи. Радхарани said, no, no. You're crooked in three places, the past, the present, and the future. Она говорит, это не поможет. Ты изогнут в трех местах, в прошлом, настоящем и будущем. So in this way, Radha and Krishna, they feel so much love, just insulting each other. То есть им нравится так. This is prayer. То есть подсмеиваться друг над другом, им нравится. Они любят друг друга и радует их такое. So Purnamasi told Bhadu Mangal. Doshe na shaitam gunenu gurutam kena piratanvati. When Prem sees a fault, the love doesn't go down. And when Prem sees good qualities, the love doesn't go up. It's completely independent of faults and qualities. Пурнамаси объяснила внуку Мадху Мангалу, что любовь, она не взирает ни на что, она не принимает во внимание ни недостатки, ни достоинства. Если она вдруг увидит недостаток, она от этого не слабеет. Если она заметит достоинство, от этого она не крепнет. Она полностью независима. So, и безусловно. Рати just loves. Поэтому Рати просто любит. And qualities are not important. Качество. And Mati is measuring. А Мати все просчитывает. А Рати любит. So, Rati being the sthayi bhava of rasa in the city of love is in control. И то есть так как Рати. Because sthayi bhava controls everything. Рати это sthayi bhava, то в городе любви она будет главная, контролирует все, потому что sthayi bhava главная. So because she's a younger, more beautiful and spontaneous princess, she controls even the king. So that means she's controlling everything. То есть так как она юная, красивая и очень любящая, то очевидно она контролирует царя, а если контролирует царя, то контролирует всех. And where there is love, then Mati becomes subordinate. Там, где любовь царит, то есть Мати приходится занять второстепенное место. In fact, where there is love, then just one forgets to discriminate. То есть когда есть любовь, уже забывает там о рассудке, вообще там о размышлениях и просчетах. So because of this, the queen Rati, she is controlling the king, and the king has forgotten about his own Aishwarya. По этой причине Рати полностью пленила царя, покорила его сердце, он позабыл о собственной Айшварье. In other words, because of the prema of Vrindavan, though Krishna is Sad Aishwarya Purna Bhagavan, God full in six opulences, Krishna in Vrindavan has forgotten about his own opulences. И по этой причине, так как во Вриндаване правит любовь, то Кришна, несмотря на то, что он обладает всеми достояниями Бхагавана, всесилием, всемогуществом, всем он забывает об этом, потому что он полностью пленен сладостью любви в Раджавасе. That means Krishna himself is not even doing mati, thoughtfulness. Он сам уже не думает ни о чем. Его мати отключается. So the king has become detached from his the princess mati. Получается, он уже прохладцей относится к мати, то есть он позабыл о мати. So now, what happens if the older queen who was in charge before, now the king is neglecting her?
Что произойдет, если уже главная царица первая чувствует, что муж царь ей пренебрегает? He's forgotten about her. Что она уже попали, что? And the younger queen is in charge of everything. И что юная жена теперь заправляет делами? It's a great disrespect. Это величайшее неуважение. So then Marty has to think, what should I do? И Марти задумается тогда о том, как поступить в такой ситуации. So in the next verse it will be described what Marty decided to do. И мы узнаем в следующем стихе, что задумала Мати. But before we get there, we have to complete this last line. Но нам надо завершить последнюю строку до того, как мы можем перейти very, ко very, второму. Very significant. Очень важная идея тут. Naikashiro mandiram namaha. It means that this city is mandir. Mandir means where you live happily and peacefully. Этот город — это мандир, это такое место, где чувствуешь себя безопасно, безмятежно, радостно, спокойно. When you go to the mandir, then it's a place of peacefulness and happiness. То есть мандир как храм, как монастырь, где чувствуешь благодать и умиротворение. So naikashiro means not one. Shira means steeple, or it can mean also head. И ни одного шпиля, или слово шпиль в санскрите может означать ни одной головы. So the direct meaning is this city is a place where a person can be happy if they don't have one head. То есть смысл следующий: в этом городе может быть счастливым тот человек, у которого нет головы. So what does that mean? Что это значит? Not having one head can mean that you don't have one head, that means you have no head, or not having one head means you have many heads. То есть смысл не просто головы, а нет одной головы. А это может значить, что у вас нет своей изначальной головы, а может быть у вас больше, чем одна. So naikashiro mandiram nama means in the city of praying. You can only stay there and be happy if you have no head or many heads. То есть это значит, что в таком городе, где правит любовь, счастливым будет лишь тот безголовый, получается, что у вас никаких голов нет. What does that mean? No, you said you don't have one head or you don't have many. So you don't no, have... no, you don't have one or you have many. А у тебя нет одной или у тебя много? Yes, yes. What does that mean? Что это this значит? This is kavya, this is poetry. Это поэзия. You have to go into the dvani. Вам надо погрузиться в эти двани. To not have a head means that if you want to enter into prem tattva, you have to take your life in your hands and completely offer it to Krishna. Не иметь головы означает, что если вы хотите погрузиться в эту према татву, в понимание любви, нужно отдать всю свою жизнь Кришне. You see, everyone's head is always thinking, I am living here. Наши головы всегда заняты мыслями. Я, I am the center of everything. Что я главный, что моя жизнь главнее жизни других. I have to calculate how will I survive, how will I make money, how will I fulfill my desires. То есть надо все время голова занята мыслями, как заработать денег, как устроиться получше, как исполнить все свои мечты. So this all this thinking has to go. И вот надо избавиться от всех этих мыслей. That's what it means to have no head. Anya blasta shunyam. То есть это символика того, что остаться без головы, чтобы не было никаких своих вот этих мыслей. Not thinking about anything. Ни о чем не думать. Ни о чем постороннем, мирском не думать. Like Krishna said in Bhagavad Gita, Ananyas chintayanto mam yei jana paryupasate tesham nityabhi uktanam yogakshema vahamyam. Krishna said, for that person who is not thinking of anything except for me, then how can he survive? No problem. He's not worried about his life. I will bring whatever he needs. I'll preserve what he has and bring whatever he needs. В Бхагавад-гите Кришна объясняет, как выживают те, кто посвятил себя полностью служению ему. Кришна говорит, те, кто не думает ни о чем, кроме меня, я сам лично позабочусь о всем необходимом, сохраню то, что есть, и доставлю, дам им то, что им необходимо. Like our six Goswamis, Chaktwar Turnam, Ashesha Mandala Pati Sreina Sreda, Tuchavat,
Gopi Bhavra Samrita Vridla Hari Kalola Magno Mahu Vande Rupa Sanatana Raghuri Gosi Jiva Gopalako. The six Goswamis, our Rupa Goswami, Sanatana Goswami, they were like kings, very wealthy, very powerful. But they left everything and just taking old torn cloths, they went to Vrindavan. Наши Ачарьи Госвами, Рупа Госвами, Санат Госвами в своем богатстве могли сравниться с царями. Они были непомерно богатыми личностями. Они оставили все и стали аскетами, отшельниками, ушли жить во Вриндаван. But only leaving everything and putting on a torn cloth will not make you like Rupa Goswami. Ну просто если попробуете сымитировать, бросить все, одеть, взять старую тряпочку, обмотаться в нее. Вы не станете Рупой Госвами. He did not remember who am I, where am I, anything. He was diving in the waves of the ocean of Gopi's brain. Он вообще не думал о себе, кто он, где он, что он. Он нырял все время в океан любви Гопи. Like Chaitanya Mahaprabhu in Jagannath Puri. И также как Chaitanya Mahaprabhu в Jagannath Puri. Sarna darshana bhojan deya swaha bhavai kumarina chakajena satata virai. Oh, just like a potter is spinning the wheel and then his two hands are free to make the pot. So in the same way, the days of Mahaprabhu were going around. He was taking baths, he was going to the temple, he was the Snana Darshana Bhojan, he was taking prasadam. He wasn't aware what he was doing. His body was doing everything and his mind was absorbed in the pastimes of Krishna. Подобно тому, как гончар сначала разгоняет свое колесо, потом его руки свободны, чтобы лепить из глины уже то, что ему надо вылепить, Махапрабху вел размеренный образ жизни в Джаганатхапуре. Он вставал, омывался, он ходил на даршан, он принимал прасад, но это просто тело делал, он не думал о том, что он делает, потому что его ум был полностью поглощен мыслями о Кришне. Я долганый, авахавуный, махтанопали, папранкенкадабару, детокшина марджанарану. When the gopis are in their homes and they're churning the butter, they completely forget who am I. They think they're dancing with Krishna in Rasalila. Когда гопи сидят дома и им надо пахтать масло, и они взбивают это масло, но они ни о чем не помнят, кроме Кришны. Им кажется, что они в лесу танцуют с Кришной, держась с ним за руки. Yoga Maya comes and takes control of their body, and Yoga Maya is making their body milk the cows and decorate the floor with cow dung, but they've completely given up their own head, and they're internally meeting with Krishna. То есть гопи они как теряют головы. Йога Майя как марионетками управляет их телами. Они там умощают что-то навозом, доят коров, там взбивают масло, но при этом они всегда с Кришной. So this prem, a person can only go and live in the prem patanam, the city of prem. If they have no head, they give up their head. То есть, чтобы стать таким счастливым подданным такого царства, где правит любовь, нужно избавиться от головы. Gaganathala Davanitalam Daivivayashad Echasuka Nivasaya Prichati Mahosa Sirasaha Sadhanam Ashirasa Param Premaha. In this poem, it is said, by the will of providence. И в этом стихе говорится, по воле проведения. Supreme Prem came down to the sky. Наивысшая према спустилась с небес. And was looking around for a place to live happily. И према стала подыскивать себе местечко, где она может поселиться. So Prem was calling to all those persons who have heads and saying, do you know where is the house of someone who has no head? И она спрашивала всех прохожих, которые были с головами, она говорит, вы знаете, где кто-нибудь безголовый живет? Где дом того, у кого нет головы? The meaning is that you only stay in the place of the person with whom you have a relationship. Потому что мы хотим всегда жить с близким человеком. Мы чувствуем комфортно, когда мы селимся рядом с тем, с кем у нас есть отношения. Prem has no relationship with those who have a head. А у премы нет никаких отношений с теми, у кого есть голова. Those who are thinking, calculating, and concerned about their own desires. Те, кто все время думают о себе или о своих делах, озабочены мирскими заботами. Дурей лагнам према палам саватайва ядиясей нидея расика свям сирасва парио адаха. It's another poem. If you really want the fruit of prema, then you'll see that it's hanging very high.
Если вы хотите обрести плод премы, то увидите, что он растет очень высоко. How can you reach it? Как дотянуться до него? You can reach it by keeping your head lower than your feet. То есть, чтобы дотянуться до плода любви, нужно, чтобы голова оказалась ниже ног, ниже стоп. That means you consider your head less than your feet. Чтобы для вас уже голова считалась менее важной, чем ваши No стопы. Concern. Who am I? Where am I? What will I do? Where will I go? Only when you become like this, without nischintya, without any worries, then you can become absorbed in bhajan. Только когда вы избавитесь от всех вот этих мыслей, своих вот этих забот о том, как выжить, что делать, где быть и так далее, только тогда вы сможете стать кандидатом на то, чтобы получить прему. Ma prema puram vishvasiraswam means, are you going to the stream of love? Вы отправляетесь к потоку любви? Oh, before you go, you should leave your head far away. Если вы собираетесь идти к потоку любви, то голову надо отложить в сторону, оставить ее где-то. Because fate has decreed that there will always be opposition between the head and between love and even the best of heads. Потому что they don't mix. Провидение провозгласило на веки вечные, что будет вечная война между даже лучшими из голов этого мира и любовью. То есть они никогда не помирятся, они будут жить мирно. Like Radharani said, as soon as you think what is love, then you don't have love. Как Радика говорил, если вы задумались на мгновение о том, что такое любовь, это уже само по себе показатель того, что нет любви у вас. So now, we'll just tell one more verse. Мы еще один куплет обсудим. This is a very beautiful poem. Это чудесная поэзия. Describing the necessity of giving up your head. Описывающий. If you want to attain prema. То есть это доказательство необходимости того, что надо избавиться от головы, если вы жаждете. Напитам мамритам мая дина нишакритурантаре ванагама вирудита батакритана ситапате напунья салила путам нижасираши ваяпитам муда бавитам хиете мама манорате аспадам. It means, oh my mind, oh my ум, напитам мамритам мая, you did not drink the nectar between the sun and the moon. Мой дорогой ум, ты не пил нектар между луной и солнцем. Oh my dear mind. О, мой дорогой ум. You did not make any opposition to the return of Sita and Ram from the forest. Ты не пытался противостоять возвращению Ситы и Раму из леса, из ссылки. Oh my dear mind. You did not dip your head in the flowing the holy river and offer it to Lord Shiva. О, Господь, ты не по ум ты не обмакнул голову в реку и не предложил ее Господу Шиве. In such a situation, why do you uselessly want to become a preni? A person who has prema. И почему ты так все еще продолжаешь и невзирая на все вот это, ты продолжаешь настаивать о том, что ты хочешь обрести прему? Understand? Вы поняли? No, Devakara. This class is for Devakara. Это класс, посвященный Девакару. Он все понял. He can relish poetry. Он умеет, он может вкушать поэзию. The meaning is this. Смысл следующий. Oh my mind. Мой дорогой ум. It's very bad. Ужасно. That you didn't relish nectar between the sun and the moon. Как ужасно, что ты не пил нектар между луной и солнцем. It means when the demons and demigods churn the ocean of milk. Это означает, что когда во время пахтания молочного океана. Then Dhanvantari appeared with a pot of nectar. Когда демоны и полубоги пахтали вместе молочный океан, чтобы обрести нектар. And then Murti came and took the pot of nectar and was distributing all the nectar not to the demons but to the demigods. И тогда Данвантари вышел из океана с этим кувшинчиком Амриты, потом Махини Мурти явилась, и чтобы стала раздавать нектар девотам, обманывая Асур, не давая ни капли этим демонам. So then Rahu said, what is this? Раху подумал, что происходит. She's giving all the nectar to the demigods. Он понял, что происходит, что Махини Мурти не собирается делиться нектаром. So Rahu disguised himself as a demigod and sat down between the sun and the moon. The sun god and the moon god. Он перебежал из ряда, где сидели демоны,
прикрыл голову и спрятался, сел между Чандрой и Сурьей, между Солнцем и Луной, сел, ожидая, что ему достанется порция амрита. То есть ожидал, когда она пройдет мимо и даст ему нектар. So Mohini Murti was giving, and when Mohini Murti gave nectar to Rahu, then what happened? И когда Mohini Murti выдала порцию амрита и Раху, что произошло? The sun and the moon god, they complained. Ah, it's a demon, it's a demon. Surya Dev и Chandra Dev распознали в Раху демона и оповестили Mohini Murti. Они сказали, это демон. So then Sudarshan Chakra came and cut off the head of that Rahu. Тут же Sudarshan Chakra подлетела и срезала голову Раху. So he became without head. Он остался без головы. So because in order to get prem you have to give up your head. So the poet is lamenting, oh, why didn't I sit down between the sun and the moon? I'm also a demon and I could lose my head. То есть это поэзия, почему этот поэт сокрушается? Ну что же я не сел между солнцем и луной, так как я тоже демон, тоже бы остался без головы, если я бы... But alas, alas, I still have this head, how will I ever get prem? К сожалению, голова при мне, поэтому когда мне светит получить прему? Ванагана вироди тавата катана ситапате. Oh, alas, alas, I never complained about Sita Ram's return to Ayodhya. Я никогда не, увы, я никогда не противостоял возвращению Ситы Рамы из ссылки. You know that once one there was a washerman in Ayodhya. В Айодхе жил прачечник. And his wife came back late after dark. И однажды его жена вернулась домой уже после захода солнца. So he just locked the door. No need to let her in. И он не впускал, и он запер дверь. She's gone against dharma. На замок. Думал, она нарушила дарму, куда-то ушла без спроса. Уже темно, не знаю, где она была, домой не впущу. So she came knocking, let me in. Она стучалась. He said, no, you stayed out after dark. Он сказал, не пущу я тебя, потому что ты где-то гуляла, там темно. I'm not accepting you back. Обратно я тебя не приму. She said, but Ram accepted Sita back after she was away so many days in Lanka. Она сказала, что значит не пустишь? Рама, царь наш, принял свою жену обратно, несмотря на то, что она много дней провела на Ланке. That washerman said, I am not like that Ram, I follow dharma. Прачечник гордо ответил, но я ж тебе не Рама, я следую дхарме. And when Lord Ram heard this, then he thought, oh, people think that I have gone against dharma. And then he decided he had to send banish Sita to the forest. И в этот момент, на самом деле, Господь Рама инкогнито проходил мимо, и он услышал вот эту речь прачечника, и он подумал, как печально, что теперь меня используют как такой пример от дхармы, и придется мне теперь сослать, потому что подданные, если они будут так думать, мне придется сослать Ситу в ссылку. So then what happened to that washerman? Что потом произошло с этим прачечником? In his next life, he was also a washerman, but he became the washerman of Kamsa Maharaj. В следующем воплощении он снова родился прачечником, только в этот раз он уже был прачечником Камсы Махараджа. And when Krishna came to Mathura, he said, oh, "Give me that nice silk cloth." И когда Кришна прибыл в Матуру и попросил прачечника, дай мне вот эти красивые одежды. Even though Supreme Lord was so kind, he gave him another chance. He even gave him birth in the holy dam of Mathura. И несмотря на великодушие Господа, который позволил этому прачечнику родиться в святой даме, дал ему еще один шанс, он попросил что-то. Но прачечник, даже живя в святой даме, решил общаться не с ядовами, а с Камсой Махараджей. So и как Кришна обошелся с ним? With his hand, cut off his head. Рукой ему срубил. So the poet is saying, alas, alas, why didn't I complain about the return of Sitaram? И поэтому поэт сокрушается, но почему же я не вмешался и не стал какие-то там как-то противостоять возвращению Ситы Раму? Because I still have my head, how can I become a premi? Теперь голова все со мной, и как теперь стану премией? На пунья салила путам. I did not dip my head in the water of a holy river and offer to Shiva. И я не окунул свою голову, не макнул. Обмакнул голову в святую реку и не предложил ее Шиве. That means there was a demon named Vrikasur. Это демон Врикасура. He was doing very hard austerities. Который совершал суровые аскезы. To worship Lord Shiva, to get a benediction from him. Чтобы обрести благословение Господа Шивы. He was fasting for so long. Он постился долго. And one day he dipped his head in the holy water and said, "Oh Mahadev, I offer my head to you." He was ready to cut and offer to Mahadev. Однажды он обмакнул голову в святую реку и сказал:
Махадев, я предлагаю тебе свою голову. Вы хотела отрезать себе. Mahadeva Beni said, I am satisfied with your austerities. What benediction do you want? Махадев тут же появился, сказал, я и так удовлетворен твоими аскезами. Что ты хочешь от меня? He said, give me the benediction that anyone's head I touch it will explode. Он тут же попросил, Махадев, дай мне такое благословение, что чьей бы головой я ни коснулся, эта голова должна тут же взорваться. Lord Shiva said, tatastu. Шива сказал, да будет так. Then Rikishu so thought, now I'll test it on Lord Shiva himself. Демон обрадовался, подумал, сейчас я проверю свою силу на самом Шиве. So he tried to touch and Lord Shiva was running away and he was chasing him all over the universe. Потянулся к голове Шивы, Шива понял, что происходит, и стал удирать, и бежал от этого Врикасуры. Lord Shiva thought, what can I do now? Who can save me? И он бегал по Шиву. My own benediction. И подумал, ну что я наделал, сам благословил его, теперь кто мне поможет? So mercifully, Lord Narayan came in the form of a small Brahmin boy. И никто оказать помощи Шиве не мог, но милостиво Нараяна, приняв облик ребенка, появился там. He was very attractive and bewildering. Был очень красивым, таким харизматичным ребенком. And he was laughing at Vrikasura. И он стал, появился на пути Врикасуры и стал смеяться. И говорит, ха-ха, какой ты глупый. Shiva is a liar. Шива известный обманщик. You really think he's given you this benediction? Ты что, настолько глуп, чтобы поверить, что он дал тебе такое благословение? No way. Ни за что он You can test it yourself. Just put your hand on your own head. Ты проверь на себе. Вон, положи себе руку на голову и посмотришь. So being bewildered by Lord Narayan, who had come to save Lord Shiva, then Vrikasur touched his own head and... Демон, введенный в заблуждение силой Господа, он положил себе руку на голову, и она тут же взорвалась. So the poet is saying, alas, alas. Why didn't I do austerities like Vrikasura? Ну что ж я так не совершал аскезы, как Врикасура, чтобы без головы остаться? So this is the Virod Alankar. То есть это Virod Alankar, такой поэтический прием. Usually someone laments if they didn't get something very good. Обычно мы сокрушаемся о том, что мы не получили чего-то хорошего, что нам не досталось что-то. But they don't lament if they get something, if they don't get something bad. Никто не сокрушается о том, что его беда какая-то не настигла. But to make the emphasis. Но чтобы поставить такой акцент, такой подчеркнуть. If you want to attain prem, then you have to forget everything, including your own head. Это радикально настолько сказано, чтобы привлечь внимание, чтобы подчеркнуть, вот донести эту идею, что надо остаться без головы, чтобы получить прему. You can see when Kirtan is going very strong, Hare Krishna, Kirtan, and everyone is there, you start to just lose the identification with your body. Your own head disappears. У вас же, наверное, многих был опыт. Is it true? Когда бушует Киртан, и уже в апогее все танцуют, носятся, уже о себе забываешь, не знаешь, кто ты, нет ничего, ни головы, ничего. And you just begin to say, Vasudeva, Savamiti, Krishna is everything, everywhere. И такое чувство приходит, что Кришна повсюду, все это Кришна. And you feel so ecstatic in the kirtan. И испытываешь такую радость в киртане. But when the kirtan ends, then you come back in your head. Ну, голова возвращается после завершения киртана, к сожалению. Alas, alas. И тогда уже грустненько становится. So having a head is very bad. Поэтому голова, она вредна для нас. So, alas, why didn't I sit down between the sun and the moon? Поэтому надо посокрушаться с поэтом. Ну что же я не уселся между солнцем и луной? Why didn't I complain about Sita and Ram coming back to Ayodhya? Почему я гадости не говорил про Ситу и Раму? And why didn't I do austerities like Vrikasura? Почему я не совершал аскезы, как Врикасура? Because as long as I have this head, this self-centered thinking, then I can never get prem, alas. Потому что эта голова мешает мне, это моя главная преграда в получении премы, потому что я думаю о себе постоянно. So Naikashiro Mandiram Nama, only those can live happily in the city of prem who Naikashiro, they have no head. Только безголовые будут счастливы в городе любви. So we've given a little poetic introduction. Вот это было поэтическое вступление. To the nature of love. О природе любви. Према-таттва. Према-таттва. So in the evening we're going to find out what happened now in the rivalry between Mati and Bharata. А вечером мы узнаем о задумке Мати, что там произошло в этой конкуренции между Мати и Рати. So please come at 4:30. Поэтому приходите в 16:30. Вы Вриндаван Вайла Лакия.